하나님 감사합니다. Помолимся. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Спасибо, что сегодня собрал нас в одном месте всех. 말씀을 통해서 주님의 뜻을 올바로 분별하고 순종하는 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Пробуждай нас, Господь, чтобы через Слово Твое Божие мы могли правильно различать Слово Твое Божие и могли жить послушанием. 오늘 이 시간도 주 성령께서 온전히 주장하여 И 주시옵소서. полностью, Господь, руководи Духом Святым Божьим в этот час. 우리를 구속하시고 부활하신 И 주 во имя 예수님 искупившего нас и 이름으로 воскресшего 기도드립니다. Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 고린도전서 16장입니다. 1 Коринфянам, 16 глава. 미리 말씀드릴게요. Заранее вам скажу. 오늘 성경 공부를 올해의 마지막으로 하고 Последнее занятие у нас в этом году библейское изучение. 다음번 성경 공부는 Следующее библейское занятие 동계 수련회 끝나고 그 다음 주 토요일부터 시작하겠습니다. не на той неделе, когда будет зимняя конференция, да, а в следующую субботу. Понятно, да? 그래서 праздник 기간에는 없습니다. Во время праздников, то есть не будет библейских занятий по субботу. праздник 기간에는 4일 주일만 모임이 있을 겁니다. То есть мы собираемся, значит, только 4 воскресенье, да? На богослужение, потом конференция. 고린도전서 16장 1 Коринфянам, глава 16. 1절부터 9절까지입니다. С 1 по 9 стихи читаем. 같이 읽어보겠습니다. Вместе читаем. При сборе же для святых поступайте так, как я установил в церквах галатийских. В первый день недели каждый из вас пусть отлагает у себя и сберегает, и сколько позволит ему состояние, чтобы не делать сборов, когда я приду. Когда же приду, то, которых вы изберете, тех отправлю с письмами для доставления вашего подаяния в Иерусалим. А если прилично будет и мне отправиться, то они со мной пойдут. Я приду к вам, когда пройду Македонию, ибо я иду через Македонию. У вас же, может быть, поживу или перезимую, чтобы вы меня проводили, куда пойду. Ибо я не хочу видеться с вами теперь мимоходом, а надеюсь пробыть у вас несколько времени, если Господь позволит. В Ефесе же я пробуду до Пятидесятницы. Ибо для меня отверстие великая и широкая дверь, и противников много. 고린도 전서에는 우리가 신앙생활을 하면서 부딪히는 여러 가지 문제들을 실제로 언급을 하고 있습니다. 1 Коринфянам, в этой книге, да, реально вот как бы упоминаются вот те проблемы, с которыми мы сталкиваемся в духовной жизни. 교회 안에 이런 문제들은 늘 반복되는 문제들입니다. В истории церкви, да, вот эти проблемы, они всегда повторялись, и в церкви, и сейчас они есть. 그래서 여기 고린도 전서를 우리가 함께 공부하면서 저도 가능하면 현재 우리가 겪고 있는 교회 안에 여러 가지 문제들을 함께 얘기해 보려고 했어요. 잘 됐는지는 모르겠는데. И поэтому, вот изучая данную книгу, я пытался донести вам, да, вот на основе вот этих проблем, как сейчас в современных церквах решаются такие проблемы. 자, 여기 이제 고린도전서를 마감을 하면서 사도 바울은 첫 번째 연보의 문제를 얘기하고 있는데. Итак, завершая первую книгу по посланию 1 Коринфянам, да, Павел затрагивает вопрос о приношениях. 한마디로 Одним словом, 연보를 하되 미리 준비된 연보를 하라 그 말이에요. то есть одним словом говорит, что вот когда собираете вот эти вот пожертвования, да, чтобы это делались заранее. 이것이 하나님이 가장 기뻐하는 연보입니다. И это будут самые угодные сборы для Господа, приношения. 문득 연보할 생각이 나서 갑자기 할 수도 있지요. Конечно, ты вдруг вспоминаешь, что надо принести пожертвование, ты можешь внезапно это сделать. 혹은 의무감으로 할 수도 있지요. Либо по обязанности ты иногда делаешь. 근데 하나님이 정말 기뻐하는 연보는 Но любое приношение, которое действительно угодно Богу, 미리 준비된 연보를 기뻐하신다. когда оно заранее готовится, да, вот этому Бог радуется. 이거 우리가 헌금을 할 때에 어떠한 마음으로 어떻게 하고 있는가 실제로 조금 생각을 해봐야 돼요. Поэтому стоит иногда подумать, да, с каким сердцем я вот приношу пожертвование в церковь. 그래서
실질적인 문제를 얘기를 하고 있는데 Итак, затрагиваются практические вопросы тут. 여기 2절에 보면 Во втором стихе. 매 주일 첫날에 Первый день недели каждый 너희 각 사람이 일을 얻은 대로 저축하여 두어서 연보를 하라는 거죠. из вас пусть отлагает у себя, изберегает и приносит приношение. 여기서 말하는 연보는 1차적으로 예루살렘 교회를 돕기 위한 연보를 지금 말하고 있습니다. Здесь, говоря о сборах, имеется в виду в первую очередь сборы для помощи Иерусалимской церкви. 그러니까 뭔가 연보라는 거는 어려운 사람을 돕는 건데 Обычно вот эти вот сборы, приношения, они направлены на оказание помощи нуждающимся людям, 자기 형편에 맞춰서 미리 준비하는 게 맞는 거다 그 말이에요. но будет правильно, чтобы человек по своей ситуации финансовой, да, заранее все это подготовил. 그래서 마음에 원하는 바대로 하라고 했고 Написано, сколько позволит состояние и как у него позволит сердце. 그러니까 Да? 연보에 대해서는 고린도후서 8장 9장을 읽어보면 아주 Но насчет Чего приношения такого? очень легко, да, можно понять, читая второе послание Коринфянам, 8 и 9 главы. 그래서 형편대로 해야 될 때도 있고 Бывает так, ты по ситуации, да, материально приносишь. 어떤 중대한 문제에 있어서는 형편에 지나도록 할 때도 있다는 Но 거예요. бывает так, что очень важна какая-то проблема, и нужно принести пожертвование, и ты не смотришь на свое материальное 그런데 состояние. 어찌됐든 자원하는 마음으로 미리 준비된 연보를 하라. А так вообще-то нужно готовить эти пожертвования с добровольным сердцем и заранее отложить. 그래서 우리가 그 세상 사람이 하듯이 А то, как мирские люди делают. 어떤 필요에 의해서 우리가 20명이니까 n분의 1로 나누자 뭐 이런 연보는 교회의 정상적인 연보라고 볼 수가 없어요. Что вот необходимо принести пожертвование, и тогда вот четко нужно 1/10 часть принести. Не можно сказать, что это нормально, так 그거는 обязательно. 세상의 방법이고 Пусть это будет мирской способ 그래서 какой-то. 그렇게 할 때도 있지만 가능하면 그것은 바람직한 방법이야. 성경이 말하는 바람직한 연보는 아니다. Конечно, так 이건 알고 можно, 있어야 но 돼요. мы должны знать, что это не является как бы желательным методом, да, о котором говорит Библия, 각 или 사람이 способом. 자원하고 Главное, чтобы 자기 добровольно, 형편에 맞게 по 하라는 своей 것이 하나님의 ситуации, 뜻입니다. материально, вот в этом воля Божья. 그래서 부족하지도 않고 사실은 И, 크게 남지도 않을 거예요. и тогда и будет, и не будет недостатка, и много что 근데 이제 не остается. 우리 다 거듭난 사람이니까 Поскольку все рожденные свыше люди, 그리스도인답게 главное, чтобы, как подобает христианам, 물질 생활을 해야 되는 것을 익혀야 되고 нужно привыкать, да, вот этому, как подобает христианам, вот эту материальную, то есть вот эту жизнь проводить. 그래서 그런 어떤 плане пожертвований. 순서라든가 어떤 제목들이 분명하게 있을 거예요. Наверняка у каждого есть свой порядок, очередность, какие-то темы 뭐 какие-то. 어떤 것들이 있을까요? В связи, то есть давайте вот разберемся, о чем идет речь. 복음을 위해서 우리가 Во-первых, мы пожертвуем, для 반드시 그 чего 몫이 있어야 приносим. У 되겠죠. нас главная тема этих пожертвований, она связана с благовестием. Так? Вот у нас и 교회를 цель. 위한 목도 있어야 되겠죠. И что-то 자기 вот 수입 중에서 для церкви мы откладываем 그다음에 из своих доходов. 가정 생활을 위한 필요도 있잖아요. Из своих доходов мы также что-то отлагаем для семьи своей. 그다음에 자녀들을 양육하는 데 들어가는 И 돈도 также 있잖아요. какую-то сумму откладываем для воспитания детей своих. 혹은 부모를 섬기는데도 얼마간의 돈이 Либо 필요할 какую-то часть 거예요. мы откладываем для того, чтобы служить тем самым родителям. 그러니까 родителям. 이런 것들이 우리는 다 필요하고 Это все нужно нам. 그래서 잘 계획을 세워서 아껴서 이런 것들을 지출해야 되는 것이 맞을 겁니다. И будет правильно, если мы все это спланируем, да, и вот как бы очень экономно все это спланируем, сберегаем, отлагаем себя и отдаем. 우리가 주일에 모이잖아요. Вот в воскресенье мы собираемся. 여기 보면은 И здесь мы читаем. 매 주일 첫날에 초대교회가 모였던 것이 분명합니다. И здесь мы узнаем, да, что первый день недели, значит, каждую неделю, значит, первый день собирались верующие. 이날만 святые. 모여야 된다는 말은 아니지만 Ну, конечно, речь не идет о том, что именно в этот день только нужно собираться. 여러 모임 중에서 가장 중요했던 것은 매 주일 모임이었다는 걸 우리가 알 수 Здесь мы 있습니다. можем узнать, что среди всяких собраний, вот это то, что они собирались в первый день недели, это было для них важно. 그래서 첫날 매주일 첫날 즉 일요일입니다. 주일에 모일 때마다 연보를 준비해서 Первый 하라. день 지금 недели 그런 это получается 얘기입니다. воскресенье. Значит, когда вы собираетесь в воскресенье, все, отлагайте заранее и приносите. 여기 주일하고 안식이라고 어떤 차이가 있는 줄 아시죠?
Знаете ли вы, в чем разница между воскресеньем, Господним днем, да, и субботним? 우리 그리스도인에게는 안식일을 지키라라고 하는 법이 Для 없습니다. нас нет закона, да, соблюдать субботу, если мы христиане. 왜? Почему? 우리는 율법에서 벗어났기 때문에 Потому что мы освободились от законов, 율법 아래 있지 않아요. то есть мы не находимся под законом. 그래서 안식일을 지키라라는 이 명령은 우리에게 해당되지 않지만 교훈이 될 수 있습니다. Поэтому вот это повеление, да, соблюдать субботу к нам не относится. Но тем не менее мы можем какой-то урок для себя извлечь. 신약 성경을 보면 그리스도인들은 주님의 부활을 기념해서 주일에 모였어요. 주일에. Ну, судя по Новому Завету, да, мы видим, что христиане, они, чтобы отдать дань памяти воскресения Иисуса Христа, собирались в воскресенье. 여기에서 실수할 수 있는 것은 Здесь какую ошибку можно допустить? 안식일이 바뀌어 가지고 주일이 되었다. 이건 잘못된 견해예요. Когда рассуждаешь, что вот день субботний поменялся на день Господний, да, это неправильное 그렇게 мнение. 말하는 사람들이 많은데 К сожалению, есть такие люди, много людей с таким мнением. 안식일은 율법 아래 있는 사람들에게 하는 말이고 Вот этот день субботы относится к людям, находящимся под законом. 우리 그리스도인들은 은혜 아래 있습니다. А мы, христиане, мы же находимся под благодатью. 은혜 아래 있는 사람들은 보통 주일의 자원에서 모였어요. И поэтому, кто находится под благодатью, обычно они собирались как раз в воскресный день. 이것이 전통이 되어서 오늘날까지도 주일에 모입니다. Это стало традицией. На сегодняшний день мы также сегодня собираемся по воскресеньям. 처음에 주일에 모였을 То 때는 есть сейчас. Вначале, когда собирались в воскресенье, 그날은 라보치지엔이었어요. это был у них рабочий день. 쉬는 날이 То есть у них 아니었습니다. не было выходного дня. 나중에 로마 제국에서 그날을 쉬는 날로 정했던 거예요. Это потом уже Римская империя определила этот день как день отдыха. 그래서 주일에 모이기가 쉬워졌던 И 겁니다. потом уже стало поэтому легче собираться в воскресный 그래서 Господний день. 예수님, 그러니까 AD 100년경에 바나바라는 사람의 편지에 보면은 Если прочитать письмо от Варнавы, написанное в 100 лет нашей эры, 이렇게 우리는 주님이 부활하신 주일을 지킨다 이렇게 돼 있어요. там написано, что мы соблюдаем воскресенье, да, это 근데 день 이제 воскресения нашего 여기서도 Господа. 지나친 얘기하면 안 돼요. Поэтому здесь не надо так чересчур переходить за линию. 주일을 지켜야 된다는 것이 의무가 아니라는 거예요. То, что соблюдение воскресенья не является обязанностью. 성경 어디에도 주일을 반드시 지켜야 된다라는 이런 의무적인 말이 То 없습니다. есть в Библии нет таких обязательств, таких, да, что нужно непременно вот соблюдать день воскресный. 주일에 모이기를 힘썼던 거예요. 자원에서. Единственное, что они добровольно старались собираться по 마치 воскресеньям. 주일에 모이지 않으면 범죄한 것으로 이렇게 얘기하는 것은 옳지 않다 그 А 말이에요. то, как будто если ты не собираешься в воскресенье, ты согрешаешь. Это неправильно так рассуждать. 그렇지만은 Тем не менее, 주일에 정기적으로 모이는 것은 그리스도인에게 큰 은혜와 유익이 되는 것은 틀림이 없습니다. это точно, когда по воскресеньям собираются христиане, для них это большая благодать и благословение. 주일에 모이는 것이 의무가 아니다 그러니까 또 이거를 방종으로 행하는 когда 사람들이 говоришь, 있거든요. что 그건 잘못된 в 거고요. воскресенье это не обязательно собираться именно в воскресенье, да, кто-то это воспринимает, использует для себя и идут на всякие распутства, это тоже неправильно. 그다음에 2세기의 순교자 유스티누스 Во II веке был вот этот человек, который умер за веру, это Джастин Юстин. 일요일에 모든 도시의 사람들이 한 곳에 모여서 사도들의 글을 읽는다, 즉 성경을 읽는다 그랬어요. Он сказал, что вот в 기록에 воскресенье 남기기를. оставил в своих записях, что в воскресенье все собираются и учатся у апостолов, то есть изучают послание апостолов. 왜냐하면 이날은 주님이 부활하신 날이기 때문이다 이렇게 기록하고 И 있거든요. написано дальше, почему? Потому что это день воскресения нашего 그래서 Господа. 안식일은 모세의 율법 아래에 있는 이스라엘 사람들에게 준 거예요. А день субботний, это повеление дано соблюдать израильтянам, которые находились под законом Моисея. 우리는 그날을 지킬 의무가 없습니다. Поэтому мы не имеем этой обязанности, да, соблюдать этот субботний день. 다만 우리에게 교훈이 되는데 Единственное, чему можем научиться, 예수 그리스도의 복음을 믿을 때에 우리에게 참된 안식이 온다는 사실과 вот тот факт, когда человек уверует в Евангелие об Иисусе Христе, к нему приходит истинный мир и покой, то есть это суббота покоя. 그다음에 주님이 재림하시면 И когда
Господь придет во второй раз, 마침내 우리는 영원한 안식에 들어갈 것이다. мы как раз в конце концов войдем в вечный покой. 자, 그런 차원에서 교훈을 얻을 수는 С этой 있는 точки 거예요. зрения мы можем чему-то научиться. 그리고 우리가 한 가지 생각할 것은 성경을 보면서 И читая Библию, о чем мы еще можем задуматься, 레위기 23장에 보면은 в книге Левит 23 главе, 이스라엘 사람들이 지켜야 되는 여호와의 7 절기 얘기가 나와요. а там упоминается 7 праздников Господних, да, которые непременно должны были соблюдать израильтяне. 6월절부터 시작이 되는데 Начинается с Пасхи. 그 절기를 7 절기를 말하기 전에 안식일을 앞에다가 뒀다는 것을 기억하실 필요가 있어요. Стоит нам запомнить о том, что перед тем, как говорить о 7 Господних праздниках, до этого упоминается день субботний. 목적이 안식이에요, 안식. То есть цель на самом деле все направлена на покой. 그래서 우리가 구원받을 때 마음의 Когда мы 안식을 получаем 얻고 спасение, поэтому к нам приходит покой в сердце. 하나님과 화목이 되었기 때문에 참된 평안이 있는 겁니다. И поскольку 그리스도는. мы достигли гармонии с Богом, у христиан бывает истинный мир. 주님이 이 바꿔요. 재림하실 때 이제는 정말로 궁극적인 목적이 성취가 되는데 영원한 안식에 들어가는 것. И когда приходит Господь во второй раз, достигается конечная цель, когда мы входим уже в вечный покой. 자, 신약의 그리스도인들은 Итак, новозаветные христиане, 율법 아래에 있지 않고 은혜 아래에 있기 때문에 поскольку находятся под благодатью, а не под законом, 그 안식일이라든가 여러 절기에 대해서 그 자유롭습니다. уже освободили, свободно, да, 거기에 насчет 묶여 있지 않아요. соблюдения вот этих дня субботы там или праздников Господних, то есть они уже не связаны с 그래서 этим. 그런 것들로 변론하거나 평론할 필요가 И 전혀 поэтому 없어요. абсолютно не нужно насчет этой темы да, вступать в дискуссии, диспуты. 골로새서 2장 споры. 보시면 골로새서 давайте 2장 본문 잡아두시고 Оставьте здесь закладку, послание к Колоссянам, 2 глава. 2장 16절 17절 Колоссянам 2, 16, 17. 2 глава, 16-17 стих. Так, никто да не осуждает вас за пищу или питье, или за какой-нибудь праздник, или новомесячие, или субботу. Это есть день будущего, а тело во Христе. 여기 뭐 쉽게 나와 있잖아요. Ну, тоже просто тут написано. 그러니까 먹고 마시는 것 절기나 월삭 이런 날을 통해서 평론할 필요가 없다. И потому что касается вот таких тем, как пища, питье или праздник, вообще не надо вступать в 이런 것들은 диспуты. 전부 다 모형이고 그림자였다 그 말이에요. Что это было все это прообразом, тенью. 즉 그리스도의 그림자였던 것이지 실체가 아니다는 거죠. То есть это, все это относится прообразом об Иисусе Христе. Это не является настоящим 자, образом. 먹고 마시는 거 우리 어떻게 해야 되죠? Насчет пищи и питья, как мы должны относиться к этому? 자, 뭐든지 먹을 수 있어요. То есть мы можем все, да, принимать пищу, 감사함으로 только с благодарностью. 감사함으로 먹는 것이 더 좋은 거니까 잘 먹는 게 좋은 거예요. 그리스도인들은 Для 가리지 христиан, 않고. то есть намного лучше, да, равномерно все кушать с аппетитом. 자, 그래서 우리에게 먹도록 입과 이를 주셨잖아요. Вот Бог дал для того, чтобы мы могли кушать, да, Бог дал нам рот. 우리에게 즐거움을 허락하신 거예요. Вот это вот дела, наверное, чтобы заслужить, да, то есть Бог допустил вот эту радость от принятия пищи. 근데 로마 사람들처럼 먹으면 물론 안 Но, 되죠. конечно, нельзя уподобляться к римлянам, которые занимались. 로마 사람들은 고르마스터. 맛있는 것을 먹기 위해서 Они были гурманы, да, 하여튼 먹은 것을 개워내는 정도로까지 наедались до того, что потом все это отрыгивалось, 그래서 извините. 음식을 지나치게 뭐든지 먹어도 좋지만 지나치게 탐하는 것은 바람직한 건 То есть можно все 아니에요. кушать, да, но единственное, что не надо проявлять большую жадность, чересчур. 근데 이제 그 우리 과거에는 Но вот раньше, 중세에는 в средние века, 7가지 큰 죄악 중에 하나가 먹는 것과 관련돼 среди 있어요. 7 больших зол, да, было как раз вот это переедание. 뭐냐면 지나치게 먹는 거. Когда переедают чересчур. 그 기준은 애매하니까 Но поскольку эти стандарты не совсем четкие, ясные, нам просто 기도하고 감사함으로 뭐든지 맛있게 먹으면 돼요. поблагодарив, с благодарностью можем все есть. Ну, кроме там 다만 이제 세 удавления. 가지 정도가 금지된 건 아시죠? Мы же знаем, да, что 3 как раз, 3 вида пищи, они 사도행전 запрещены. 15장에 보면은 Деяние 15 главе. 피, Все 목매어 связано с 죽인 것, кровью, 우상에게 바친 удавленины 것, 요 세 и 개만 от идола 빼면 돼요. жертвенно. Вот эти 3 пункта только соблюдать. 나머지는 다
Остальное все можно кушать. 자유롭게 먹어도 돼요. Свободно кушать. 뭐 돼지고기 먹을 수 Свинину. 있어요? Свинину можно есть? 그렇죠. 먹을 수 있죠. Можно есть. 자, 그래서 이제 그 레위기 11장에 보면은 И вот в книге Левит 11 главе, 먹을 수 있는 정한 것과 부정한 것도 구별이 돼 있잖아요. там различается, да, какую пищу можно есть, там чистую, нечистую. 누구에게요? Только кому эти слова обращены? 율법 아래 있는 이스라엘에게 한 Израильтянам, 말이에요. находящимся под законом. 그래서 우리는 거기에 얽매이지 Поэтому мы 않습니다. не связаны с этим. 자, 그래서 안식일 그 다음에 Итак, день покоя, день 갈라디아서 субботы. 4장 Теперь Галатам 4 глава. 4장 10절에서 12절. 4 глава, стихи 10 и 11. 4 глава, стихи 10 и 11. Наблюдайте дни, месяцы, времена и годы. Боюсь за вас, не напрасно ли я трудился у вас. 여기 너희가 날과 달과 절기와 해를 삼가 지킨다 그랬잖아요. Вот вы наблюдаете дни, месяцы, времена и годы. 이건 유대인의 절기를 지금 얘기하는 Речь 겁니다. идет о праздниках иудейских. 이런 것들을 지키는 것은 율법으로 돌아가는 것이기 때문에 Когда вы наблюдаете все это означает, что вы хотите возвратиться к законам. 내가 너희에게 그런 복음을 전한 것이 헛된 일이 되지 않겠느냐 그 Когда то, что 말이에요. я благовествовал, не напрасно ли я трудился у вас? 자, 기독교의 절기가 있죠. Вот 기독교의 есть 절기. христианские праздники. 뭐 우리 뭐 Вот. 러시아에서는 1월 7일 Вот 옛날 в России, 달력으로 допустим, по старому календарю это 7 января, 성탄절, Рождество, 뭐 부활절 Пасха. 이런 절기들 있잖아요. Вот есть 교회 такие праздники. 교회 달력의 절기들은 어떨까요? А вот насчет праздников в церковных календарях как? 이거를 지켜야 되는 것이냐 하는 Вот здесь там 문제입니다. написано, это надо соблюдать, вопрос. 아니 구약 시대의 절기들을 지킬 필요가 없다고 얘기를 하셨는데 복음을 믿는 자들이 Но если вот верующие, да, уверовавшие в Евангелие, они говорили, что не надо соблюдать вот эти праздники ветхозаветные, 우리도 которые 성탄절이나 находились. 부활절에 매여 있지 않습니다. И поэтому мы тоже, мы не связаны, да, не цепляемся за эти праздники, Пасху или Рождество, 그 날이 중요한 게 아니고 потому что для нас важны не эти дни, 예수님의 탄생을 믿는 것이 중요하고 а важно, чтобы ты верил в Рождество Христа, 예수님의 부활을 믿는 것이 중요한 거예요. и важно верить в воскресение Его, 지키는 게 중요한 게 а не то, 아닙니다. что вот, Сом- не важно 성경이 우리에게 요구하는 것은 соблюдать эти праздники. Что Библия от нас требует? 날짜를 지키는 것을 말하는 것이 아니라 그 사실을 믿는 것을 강조하고 있어요. 성경은. Требования связаны не с соблюдением этих дат, да, Библия подчеркивает, что самое главное, ты верил в эти события. 우리가 어떻게 생각하고 어떻게 행해 왔든지 간에 Как бы мы ни думали до этого, да, что бы мы ни делали, 성경의 가르침에 충실하다면 если действительно мы будем верны учению Библии, 지키는 쪽이 아니라 믿는 쪽입니다. тогда сколько будем акцент делать не на соблюдении, да, а вот именно чтобы 그리고 верили в эти 신약 факты. 성경 어디에도 그러한 날을 지키라는 명이 없어요. И в Библии нет никаких повелений о том, что нужно соблюдать эти дни. 제가 이거 강조하고 싶은데 Что я хочу подчеркнуть как раз. 교회도 함께 세상과 함께 즐거워하고 Может ли церковь также с этим миром радоваться, 이런 분위기 속에 да, находиться в 이 этой 시기쯤 되면은 함께 атмосфере? 빠져들어가는데요. Есть такая тенденция, что очень легко тоже пасть в эту 여기에 атмосферу. 사실은 악한 것이 들어있어요. 악한 Но 거. там мы должны понять, что там есть что-то вот злое, 자, 보세요. нечестивое. 성경에서 가장 강조하는 것이 예수님의 어떤 점이죠? Вот когда Библия подчеркивает, самое важное, что касается Иисуса Христа, вот что подчеркивает Библия? 예수님의 죽음이잖아요. Это смерть Его, да, 이것이 подчеркивает. 성경에서 첫 번째 Это 강조점이에요. на первом месте должно стоять в Библии, да, что мы должны подчеркивать. 그리고 부활입니다. Затем на втором месте идет воскресение. 죽음과 부활이 강조가 되고 То 있어요. есть подчеркивается смерть и воскресение 예수님의 Христа. 탄생은 А вот Рождество Его 죽음과 рождения 부활이 없다면 아무 의미도 Да. 없는 거예요. не будет иметь никакого значения, если не будет подчеркиваться значимость вот этого смерти и воскресения. Так? 탄생하신 목적이 뭐냐? Какова цель вообще рождения? 십자가에 달리기 Да. 위한 거거든요. Для того, он родился для того, чтобы быть распятым на кресте же ведь. 그래서 교회에서는 죽음과 부활, 뭐 поэтому- 탄생 이런 정도로 강조를 하는 것이 맞아요. 성경의 강조점입니다. Библия будет, если то есть церковь, если будет подчеркивать то, что подчеркивается в Библии, да, вот важность
смерти, воскресения и Рождества. 근데 세상 풍속에 악한 것이 있다고 제가 말씀을 Вот я говорю, что 드렸는데 есть примесь какого-то зла нечестивого, да, вот этих Он- мирских тенденций. 온 세상 사람이 기뻐하는 날이 언제예요? Вот когда весь мир радуется, в какой день радуется весь мир? 예수님의 Это когда идет 탄생이에요. празднование Рождества Христа. 그 다음에 교회만 기뻐하는 때가 언제예요? А именно церковь только радуется. Это что за день радуется? 부활이죠. Связано с Пасхой. 그리고 세상은 입 딱 다무는 때가 언제죠? А когда весь мир молчит, когда, в какое время молчит? 예수님의 죽음에 대해서 입 다물죠. То есть она молчит, весь мир молчит о смерти Иисуса. 세상이 즐거워하는 것은 성경과 정반대로 돼 있다는 То есть 거예요. получается, то, что мир радуется, да, это идет вообще противовес тому, что, о чем говорит Библия. 이것이 악한 것이라고 제가 그래서 Вот 얘기하는 поэтому я говорю, что 겁니다. там есть примесь зла. 성경의 관점, 하나님이 강조하신 것을 저 뒤쪽으로 놔둬버리고 С точки зрения Библии, да, то, чему учит Бог, да, все это откладывается назад, отодвигается. 순서가 바뀐다는 것은 작은 문제가 И то, что 아니거든요. меняется очередность, это на самом деле не маленькая проблема. 많은 사람들이 세상 사람들조차 즐거워하는 그 이 성탄, Когда 예수님 탄생, христиане радуются тому, что весь мир радуется, да, Рождеству Христову. 그 성탄의 의미가 무엇인지, 목적이 무엇인지는 смысл. 전혀 생각하지 못하게 만들어요. Этого Рождества, какова цель рождения Иисуса Христа на этой земле, вот все это прикрывается, чтобы люди не думали об этом. 그리고 많은 것들이, 많은 장치가 만들어졌잖아요. Все много всего вот это вот, всяких методов, способов празднования придумали. 산타크로스가 웬 말이에요? Санта-Клаус, это что означает-то? Ну, по 루돌프 нашим 사슴코는 또 Дед Мороз. 웬 말이에요? Либо олень Рудольф еще там на западе. Там. 열가는 또 무슨 А 말이에요? елка что означает рождественская? 정말 놀랍게도요. Вы знаете, просто удивительно. 놀랍게도 바뀌었는데 Все это поменялось. 사람들은 눈에 보이는 세상에 사니까 Понятно, люди живут в видимом мире, поэтому 보이는 хочется 것으로 через- 하나님을 섬기려고 한단 말이에요. через 보이는 것으로. видимое, да, хотят тем самым служить Богу. Вот такая тенденция. 그게 과연 옳은 거냐 Но 하고 насколько 생각을 это 해보고 правильно, 있어요. надо все же подумать 우리가 каждому. 그런 세상의 정신에 기대고 살면 안 되는 И поэтому 겁니다. нам не надо тоже, да, вот как бы вливаться в этот дух этого мира. 사실은 이런 것들이 악한 것에 속한 건데 Ведь фактически все это относится к нечестивому злому. 교회조차도 Но когда и церковь тоже, 속아서 будучи обманутой, 그날이 무슨 잔칫날인 것처럼 как будто это день праздника большого, пира какого-то. 많은 시간을 들이고 Столько 돈을 времени 들이고 тратят, готовятся, деньги идут на это церковное. 그런 거 하면 절대 안 된다. 제가 얘기하는 거 아니에요. 오해하지 마세요. Но только поймите правильно, я не говорю, что ни в коем случае это нельзя делать. Я 꾸미고 так не 싶으면 говорю. 꾸미고 다 하셔요. Хотите, если хотите украшать, 근데 украшайте. 가장 근본적인 정신이 무엇인가는 놓치지 말라 그 Не 말이에요. упускайте, да, вот истинный дух этого праздника в чем заключается. 아셨죠? Понятно, да? 근데 보이는 것들 때문에 사실 Ну, из-за 중심을 видимого. 잡기가 우리가 힘들어요. Очень сложно человеку держаться за вот центральную тему, вот будем 그러니까 говорить. 우리가 우리 모임이 비난받는 것 중에 하나가요. Вот почему осуждают нашу миссию иногда? 성탄절인데 왜 이렇게 교회가 Это 조용하냐? Рождество, почему у вас так тихо, не 다른 празднуют? 교회는 다 뭐 이런 Другие 행사 저런 거 한다. 왜 이렇게 25-й 조용하냐고 그래요. готовятся, там столы накрывают, а у вас что так тихо? 그래서 우리의 믿는 바, 우리의 모임이 비웃음거리가 되고 И поэтому 조롱거리가 наша 돼요. вера, наше собрание, оно становится иногда предметом насмешки. 과연 그게 우리가 비웃음거리가 될 일이냐 Но 그 это 말이에요. справедливо ли, чтобы к нам так относились? Вопрос в этом. 하나님이 또 прав. 말씀하신 대로 우리가 그 믿음을 가지고 있겠다는데 То есть мы хотим сохранить веру, да, вот именно так, как Господь Бог нам говорит. 예, 그렇습니다. 그래서 그런 것들을 вот. 우리가 좀 생각하는 신앙이 좀 필요해요. Поэтому 생각하는 требуется, 신앙. чтобы вот наша вера, она была связана также с размышлением, да, мы 생각하지 размышляли. А когда не 않으면은요. будем думать вообще, 그냥 흐르는 대로 사람들이 흘러가는 대로 교회도 똑같이 흘러가는 мы будем 거예요. идти по течению этого мира, да, и церковь тоже пойдет по 그런 этому 시간이 течению. 계속 되면은 결국 교회와 세상은 И если все это будет 구별하기 продолжаться, 어려워요. 다 в итоге 똑같아져 버리는 거예요. сложно будет отличить, где церковь, где этот мир, когда все уподобятся, станут одним. 눈에 보이는 거 없다고 해서 슬퍼하지 마시고 Поэтому то, что чего-то у нас видимого у нас нет, не огорчайтесь из-за этого. 또 뭔가 눈에 보이는 걸로 어찌됐든 하나님 예수님 태어난 거를 조금 생각해보고 Ну, можно через 기뻐하고 싶은 видимое. 마음이 있으면은 뭐 Если 열가를 만들든지 뭘 Хотите 하든지 через видимое, 하시라고요. да, вспомните об Иисусе Христе, о Рождестве, пожалуйста, 그 украшайте 반대 안 елку 해요. или что-то, я не против.
반대 안 하지만은 기본적으로 성경이 말하는 바는 알자는 얘기입니다. Да, я не против, но хотя бы мы должны знать самые базовые моменты, связанные с Рождеством, да, 그러니까 по Библии. 그 날과 달과 Вот 절기, дни, месяцы, праздники. 기독교 안에도 여러 가지 절기가 있거든요. Вот внутри христианства есть тоже разные праздники. 좋은 뜻으로 시작했어요, То есть из 물론이죠. благих намерений, да, все это начиналось, конечно. 근데 시간이 지나면 А со временем 형식이 돼버리고 все это превратилось в формальность. 본질적인 의미가 없어져 Вот это 버리고 существенное значение, да, оно исчезло. 그래서 처음부터 교회는 Поэтому с самого начала церкви, 날과 절기를 정해두지 않은 겁니다, вот 여러분. поэтому не определили, да, вот эти дни, месяц, праздники. 왜 시간이 지나서 이런 것들이 어떻게 변할 것을, 어떻게 사람들의 Видимо, 마음을 훔쳐갈 것을 알았기 때문에 그런 거예요. Знали, да, что со временем, как это все, тем самым, да, будут просто сердца людей украдены из этих праздников. 성경 어디에 Где в Библии? 여러 가지 절기, 신약 때의 부활절이니 성탄절이니 이런 것들을 기념해서 뭘 했다는 게 어디가 있어요? Написано, что в какой-то церкви, да, память о воскресении, там еще о Пасхе, там, или о Рождестве Христа, вот что-то праздновали где-то в церкви. 그래서 Есть описание? Нет. 생각하는 신앙이 좀 Поэтому 필요하고요. требуется, чтобы наша вера была связана с мыслями, рассуждением. То есть 항상 그리스도인들이 모일 때는 초대교회 당시에 в ранней апостольской церкви, да, когда собирались христиане, 안식일에 모인 것이 아니라 안식 이후 첫날에 모였다. 즉 주일에 они 모였다 이렇게 돼 собирались 있어요. день 성경에. субботы. Всегда написано, что на следующий день, да, первый день недели собирались. 사도행전 20장 В 7절에도 20 главе Деяний, в 7 стихе, 안식일에 모였다가 아니라 안식 후 첫날에 모였다 이렇게 돼 не 있어요. написано, что в день субботы собирали, а первый день после субботы 그래서 우리의 собирались. 주일은 Поэтому наш день Господний, 안식일이 воскресенье, 아니다. это не день субботы, 안식일이 바뀌어서 주일이 된 것이 아니고 и не то, что день субботы поменялся на день Господний, воскресенье. 처음부터 구별된 거예요. С самого начала было отделение уже, 자, 그래서 이제 разделение. 여기 주일 얘기가 나와서 주일과 안식일에 대한 것들 잠깐 우리가 생각해 볼 필요가 Ну, в 있어서 связи с тем, что 말씀을 первый день 드렸고요. недели упоминается, поэтому мы остановились более подробно, поговорили на эту тему. 자, 그다음에 이제 하나님의 일꾼인 디모데, 하나님의 일꾼을 어떻게 대할 것이냐 하는 문제인데 Теперь затрагивается вопрос, как относиться к служителям Божьим, в данном случае к Тимофею. Да? 별로 저로서는 말하기 불편한 내용인데 Мне, конечно, некомфортно на эту тему говорить. 그런데 여기 기록된 대로만 우리가 Ладно, 봅시다. пойдем так, как тут написано. 10절, 11절 한번 읽어보죠. Давайте прочитаем 10-11 стихи. Если же придет к вам Тимофей, смотрите, чтобы он был у вас безопасен, ибо он делает дело Господне, как и я. Посему никто, не пренебрегай его, но проводите его с миром, чтобы он пришел ко мне, ибо я жду его с братьями. 첫 번째는요. Во-первых, 특별히 주의 일에 힘쓰는 사람들을 귀하게 여겨야 된다 이렇게 значит, 얘기했어요. очень ценить нужно тех людей, которые заняты служением Богу. 근데 고린도 교회 가운데서 그런 사람들을 멸시하는 Но в церкви 판단하는 일들이 Коринфян 많이 있었거든요. позволяли, да, часто презирать таких людей, осуждать. 왜 귀하게 여겨야 되느냐 그럴 И 때에 когда задается вопрос, а почему должны ценить их? 다른 무엇보다도 주님이 귀하게 여기시기 때문에 그런 거예요. Потому что более всего сам Господь ценит этих служителей. 물론 땅에 있는 성도는 모두 존귀합니다. Конечно, все святые, верующие христиане на этой земле, они все достойны того, чтобы их ценили. 근데 주의 일에 힘쓰는 사람들을 Но именно те, 물심양면으로 돕지 않으면 안 됩니다. которые служат именно Господнем деле, да, вот нельзя им пренебрегали в плане помощи материально и духовно. 나라의 큰 일을 맡은 사람이 있다면은 Вот если есть в государстве человек, которому поручено важное дело, 그 사람을 돕는 것은 당연한 거잖아요. это же 국민으로서. естественно, да, что мы как граждане должны помогать этому человеку. 복음은 하나님 나라와 관계가 돼 있어요. А царство Евангелия, оно связано с Царством Божьим. Тем 때가 более, 찼고 하나님의 나라가 가까웠으니 исполнилось время, приблизилось Царство Божие. 회개하고 복음을 믿으라. Покайтесь и верьте Евангелие. 복음은 복음 자체로만 그치는 게 아니라 하나님 나라하고 직접 연결이 돼 있기 Поэтому 때문에 Евангелие, оно не заканчивается только благовестием, да, оно непосредственно связано с Царством Божьим. 하나님과 연결돼 있는 거예요. С самим Богом связано, да, 그래서 그 Евангелие. 일을 하는 И 사람들을 кто 귀하게 подвязается в 여겨라. этом деле, мы должны их ценить, почитать. 디모데는 자기 개인의 일을 한 것이 아니었잖아요. Знаем, что Тимофей, он не был занят своим личным делом, да?
주의 일을 힘썼어요. Он подвязался, делал Господне дело. 여기 주의 일에 힘쓰는 자라는 표현이 귀한 겁니다. Очень драгоценно вот это выражение, ибо он делает дело Господне. 여기 사도 바울이 나와 같이 주의 일을 힘쓰는 Как 자다 и 이렇게 я, 표현했어 Павел 디모데를. говорит, да, насчет Тимофея, как и я, он делает дело 이건 Господне. 가장 명예로운 Это 말입니다. очень такие славные, почетные слова. 사람들이 다 자기의 일을 구할 때에 Вот когда люди все ищут своего, 디모데는 달랐어요. вот Тимофей в этом плане отличался. 사람들은 자기 일을 구했는데 Люди искали своего, 디모데는 그리스도 예수의 일을 а 구했습니다. Тимофей искал дело Иисуса Христа. 그리고 복음을 위해서 힘썼어요. Очень старался для благовестия. 수고했습니다. Потрудился хорошо. 빌립보서 2장 Филиппийцам 2 глава. 빌립보서 2장 21절 22절입니다. 21-22 стихи, 2 глава, 21-22. Потому что все ищут своего, а не того, что угодно Иисусу Христу. А его верность вам известна, потому что он, как сын отцу, служил мне в благовествовании. 여기 바울이 이제 감옥에 갇혔어요. Павел теперь оказался в темнице, 그리고 이 편지를 썼는데 и оттуда писал это послание. 사람들이 다 자기 일을 Он 구한다는 говорит, 거예요. все ищут своего. 그런데 디모데는 А вот Тимофей 그리스도 예수의 일을 구했다. ищет то, что угодно Иисусу Христу. 그리스도 예수의 일을 구하면 이 세상에 어떤 일이 뒤따라오죠? Когда человек ищет дело угодного Иисусу Христу, что будет за этим, что последует за этим в этом мире? 조롱과 К сожалению, 멸시가 뒤따라와요. насмешки, презрение за это. 그런데 디모데가 그런 것들로 연단을 받으면서도 인내했다는 거예요. Но, тем не менее, 수고했다는 거잖아요. Тимофей, да, он закаливался, он терпел это все, да, и трудился. 그래서 이런 일꾼들을 귀하게 여겨야 된다. Вот таких служителей нужно ценить. 다른 말로 하면은 Другими словами, 성도는 그리스도인은 христиане 하나님의 일꾼을 분별할 수 있어야 돼요. должны уметь различать, да, служителей Божьих. 올바로 분별하지 못하면 Если не будем правильно различать, 결국은 거짓 선생들에게 끌려가기 в 때문에 итоге 그렇습니다. придется идти за этими лжеучителями. 그러니까 여기도 понимаете? 지금 поэтому, 디모데를 귀하게 여기라는 얘기가 뭐겠어요? поэтому что означает, что Павел советует оценить таких, как Тимофей? 그가 진정으로 하나님의 일을 하는 사람이었기 때문에 그렇다는 거죠. Потому что он действительно, да, делает дело Господне. Поэтому Павел просил. 그런데 ценить. 고린도 교회에 거짓 선생들이 들어왔잖아요. 미혹했잖아요. Но мы же знаем, в церкви Коринфа вошли лжеучителя, которые искушали, соблазняли людей. 말씀을 전한다는 이유로 분별하지 못하고 그들을 귀하게 여기고 쫓아가면은 그거는 망하는 길이 되는 И когда 거예요. люди думают, ну они же проповедуют Слово Божьего, и поэтому не различая, да, что это лжеучителя, последуют за ними, их ожидает самих погибель. 그리스도인으로서 이 땅에 살면서 Поэтому, живя как христиане на этой земле, 생각하는 것이 중요하고 очень важно для нас думать все же. 그리고 생각을 했다면 А если подумали, 올바로 분별하는 것은 더욱 중요한 еще 거예요. важнее будет правильно уметь различать. 분별하지 못해서 끌려가는 사람들, 헛된 대로 Потому что 끌려가는 из 사람들이 этой 많기 때문에 неспособности 그렇습니다. различать, сколько людей пошли за лжеучителями, за тщетным каким-то пустым учением. 말씀을 전하는 저 자신도 Поэтому и также и я, проповедующий Слово, 이런 문제를 심각하게 생각합니다. очень серьезно отношусь к этим вопросам. 올바로 분별하지 못하면 Если не будем правильно рассуждать, 제 разделять, 말을 듣는 사람들을 헛된 대로 끌고 가기 때문에 그런 거예요. я сам, если не буду уметь различать правильно, вот тогда и слушатели поведу несуразно. 제 한 사람의 운명이 걸려 있는 게 И 아니기 тут, 때문에 значит, судьба не только моя зависит от нас. 주의하고 또 주의하는 거예요. То есть я должен быть внимательным и внимательным. 어떤 사람들은 지나치다고 얘기할 수도 Ну, 있어요. кто-то может сказать, что я чересчур увлекаюсь этим. 지나치더라도 Пусть даже так говорят про меня. 잘못된 대로 끌려가기 Да. 위해서는 안 되는 Но 것이 제 я не должен 몫이니까 допустить, 그러는 да, 거죠. чтобы повести людей 그래서 по неправильному течению. 진짜 일꾼은 그런 일에 노력할 И 겁니다. поэтому настоящий служитель, 누구든지. любой, да, он будет стараться в этом плане. 그래서 여기 이제 고린도전서 16장으로 돌아가면은요. Возвращаемся к 16 главе 1 Коринфянам. 결국 여기 16장에서 강조하고 있는 것은 На самом деле, что тут подчеркивается в этой главе? 13절과 14절입니다. 13 и 14 стихи. 같이 한번 읽어보죠. Читаем. Бодрствуйте. Стойте в вере, будьте мужественны, тверды.
все у вас да будет с любовью. 그러니까 고린도전서 전체를 얘기를 하면서 То есть, говоря о всей книге 1 Коринфянам, 결국은 깨어 있어야 в 된다는 итоге он говорит, что надо бодрствовать, 믿음에 굳게 서서 남자답게 강건한 믿음을 가지고 있어야 된다. стоять в вере, быть мужественным и твердым. 그리고 너희 모든 일을 사랑으로 행하는 것이 И все у 얼마나 вас 중요한가. да будет с 이 любовью. 얘기거든요, Вот 지금. об этой важности говорит, чтобы все было с любовью. 먼저 믿음에 굳게 서서 남자답게 강건하라 Давайте 그랬습니다. разберемся. Стойте в вере, будьте мужественно тверды. 그러기 위해서는 깨어 있으라 А вот 그랬잖아요. для этого нужно бодрствовать, да? Бодрствовать. 깨어서입니다. 깨어서가 먼저예요. Обязательно. На первом месте сначала бодрствовать нужно, 신앙의 잠을 잘 수 있기 때문에 потому что человек в духовном плане может спать. 신앙적으로 반드시 깨어 있어야 И 한다. по этому плане веры непременно должен бодрствовать. 여기 깨어라는 말이 권면이고 Сюда 명령입니다. под бодрство входят и советы какие-то, повеления. 이것과 반대되는 상태가 잠자는 거잖아요. И наоборот совсем это когда человек спит. 그래서 성경에 여기 잡아두시고요. Оставьте закладку. 에베소서 5장 14절에 보면은 Ефесянам 5 главе 14 стихе, 에베소서 5장 5:14. 14절에 Читаем. Посему сказано, встань, спящий, и воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. 잠자는 자여 그랬어요. Спящий 잠자는 자. конкретно написан. Спящий. 잠자는 자가 А кто 누굴까요? такие спящие тут? 여기 보면은요. Читайте. 죽은 자들 가운데서 잠을 자고 있다 Это 그랬거든요. получается, да, среди мертвых он спит. 그리스도인이 잠을 자려면은 졸려면 어디서 졸아야 돼요? И когда я 졸더라도 говорю, если христиане, да, позволяют себе вздремнуть, где они должны это делать? 형제 자매들과 함께하는 가운데서 Находясь 졸아요. вместе с братьями и сестрами, пусть он немножко 근데 이 поспит. 사람은 어디서 자고 있어? А этот где он спит, этот человек? 죽은 자들 가운데서 Среди мертвых он спит. 영혼이 죽은 То есть у 자들이잖아요. кого дух мертвый. 그러니까 이 사람은 세상 가운데 세상에 빠져가지고 То есть этот человек 같이 똑같이 살고 있는 거예요. попал в этот мир и точно так же живет, как все они. 주일에 발걸음은 분명하게 교회로 В 향하지만 воскресенье точно его ноги ведут в церковь, 나머지는 идут, а остальное время 세상 사람들과 함께하고 있는 он 거예요. находится вместе с мирскими людьми. 세상의 정신을 따라서 세상 풍속을 따라서 살고 있는 Он живет 겁니다. по духу этого мира, по обычаям, традициям этого мира. 그래서 죽은 자들 가운데서 일어나라는 거예요. Поэтому сказано, воскресни, встань, 그리스도께서 네게 비추시리라. и осветит тебя Христос. 네가 갈 바를 빛으로 비춰주지 않고 있느냐. Ведь и Христос же осветит тебя, по какому пути идти. 어떤 빛이요? То есть что это за свет? 주의 말씀은 내 발의 Слово 등이요 내 Твое, 길의 빛이니이다. светильник ноге 주님의 моей. 명백한 말씀으로 네 앞길을 비춰주고 То есть 있는데 Христос четкими своими словами, Он уже освещает твой будущее, твой путь будущий. 어찌하여 세상 Да. 풍속을 따라서 От 사느냐 그 чего же ты 말이에요. живешь по обычаю этого мира? 너는 거기서 깨어나야 Поэтому 된다. ты воскресни, встань. 그들과 분리되어야 된다. Да. 구별되어야 된다 그 말입니다. Имейте в виду, что должен отделиться от них, этих людей. 자, 그리고 우리에게는요. А нам, 세 가지 적이 있다 у 그랬잖아요. нас есть 3 врага, да, мы говорили. 내 육신, Плоть моя – это враг мой. То 죄성입니다. есть греховная натура. 이 세상입니다. Затем этот мир. 세상은 항상 나를 세상으로 끌고 가려고 뒷덜미를 잡아요. То есть этот мир да, 가지 всегда 방법으로. держит меня за шиворот, да, и пытается потащить в этот мир, да, 내 любым 안에 способом. 내 안에 죄성은 끊임없이 죄악된 생각을 А вот эта греховная 샘처럼 натура без конца как бы является 뿜어내잖아요. источником вот этих плохих каких-то мыслей. 근데 우리에게 또 대적 마귀가 있어요. Так еще у 마귀가. нас есть враг в виде дьявола. 우는 사자처럼 И он ходит как рыкающий волк. 누구를 삼킬지 두루 Кого бы 찾아다닌다. поглотить ходит вокруг. Да? 마귀하고 하나님의 차이점이 한 가지가 있는데 Вот есть одна разница между дьяволом и Богом. 하나님은 모든 곳에 편 계셔요. 모든 То 곳에. есть Бог находится везде, 근데 마귀는 а дьявол 이 시간에 в этот час 딱 한 곳에밖에 있을 수가 в 없어요. одном месте он только может находиться. В одном 그러니까 месте. Поэтому 여기저기를 다니는 он 거예요. ходит везде, там, сям. 다니면서 누구를 Да, 삼킬지 и ходит и думает, кого бы поглотить. 살펴보고 있다. Наблюдает. 그래서 우리가 깨어서 살아야 되는 이유가 Вот 뭐냐? почему мы должны жить бодрствуя. 마귀는 우는 사자와 Потому 같다 что 그래서 우는 дьявол 사자. похож на рыкающего 그러니까 항상 льва. 배가 고픈 거예요. То есть всегда он голодный ходит. 항상 고파서 누구를 И 잡아먹을 думает, 건지 кого бы поглотить, думает об 이런 этом. 괴계가 있다는 То есть вот 거예요. такие у него есть как бы вот эти козни, планы. 어떤 때는요 교회 안에 큰 소용돌이가 일어나고요. А вот иногда бывает в церкви, да, вот как-то вот омут, вот этот
взбудораживается, 개인적으로도 공격하지만은요. идет атака на одного человека, 교회적으로 공격을 하고 но еще нападает на всю церковь. 특별히 누구를 공격하는 게 제일 효과적이겠어요. Как вы думаете, самое эффективное будет, чтобы на кого он напал? 누구 공격하면 제일 Да? На 효과적일까요? кого он должен напасть, чтобы 교회 это 안에서. была самая эффективная атака в церкви? 말씀 전하는 사람 넘어뜨려야 돼요. На проповедующего слова атака должна быть, чтобы он 그러니까 пал. 죄로 유혹하고 Поэтому искушает грехом каким-то, 돈으로 유혹하고 финансами. 교만한 마음 가운데 틈을 타고 Если видишь, надменное сердце, все проникает туда. 다양한 방법으로 일을 하는 То 거예요. есть он работает разными способами. 그런 가운데 И вот среди всего этого, 한때는 복음을 전하는 사람이었는데 вот одно время он был действительно проповедующим Евангелие, 결과는요 а в итоге, 교회를 떠나는 когда 이런 일도 있어요. оставляет даже церковь, бывает и такое. 대마 있잖아요. 대마. Вот Димас. 대마. Димас. 대마는 바울과 함께 복음을 전하는 동역자였잖아요. Он же был коллегой, да, Павла, да, они вместе были соработниками, проповедовали Евангелие. 근데 어느 순간에 То есть, но в какой-то момент 마귀가 마음을 틈탄 거거든요. вот этот дьявол, да, он нашел трещину какую-то в нем. 대마는 이 세상을 사랑하여 나를 버리고 데살로니가로 갔다. Потому что Павел сказал о Димасе, да, он возлюбил этот мир, оставил меня, ушел в мир. 마귀가 갑자기 то есть 180도 оставил 삶의 меня. 방향을 정한하게 했을까요? Ну, как вы 갑자기? думаете, дьявол внезапно сделал так, что он повернулся на 360 градусов там? 그런 일은 없어요. Нет, такого не бывает. 그건 너무나 눈치채기 쉬운 거예요. Это сразу было бы понятно, и можно было бы, ну, заметно было бы. Да? 하와에게 접근할 때에 Вот когда дьявол подходил к Еве, 조금씩 да, он постепенно 하나님의 말씀을 바꿨잖아요. менял слово 그러니까 우리가 Божие. 전도자뿐만 아니라 Поэтому это касается не только проповедующего слова. 그리스도인이 갑자기 무너지지 않습니다, 여러분. Вот поймите, что христиане, у них не бывает внезапно падения у христиан. 시작은 작은 틈이에요. Вот начинается с маленькой трещины. 근데 그거를 그대로 내버려 Но 두니까 когда это все оставляет, пускает на самотек, 시간 지나면은요 со временем 이게 폭발하는 всё, 거거든요. идет взрыв. 그래서 여러분 아무도 갑자기 주님을 떠나지 않습니다. Вы не думайте, что никто вот внезапно не оставляет 그건 Бога. 결정적인 순간이었고 Это было, да, действительно какой-то решительный момент. 그 전부터 아, 또 작은 этого. 틈들이 계속 커져왔던 거예요. Постепенно вот эта трещина, она все становилась больше и больше. 그래서 Постепенно. 작은 것에 주의하는 게 필요해요. 작은 Поэтому 거. очень важно нам, да, проявлять внимание к малому 우리가 чему-то. 별로 신경 쓰지 않는 것들, Вот то, что на особо мы не обращаем внимания. 뭐 개인적으로 주님과 친밀하게 기도하는 거라든가, Например, что касается наших вот когда мы тайне молимся перед Богом, 혹은 성경을 읽는 거라든가, либо когда читаем Библию. 이런 것이 작은 것 같잖아요. 하루 맞아요. 빠지는 게. Ну, допустим, один день ты этого не сделал, ну, подумаешь, мелочь, 요게 да? 틈이 생긴 거거든요. Но все уже трещина появилась. 그런 것이 습관으로 굳어버리면 И когда все это войдет уже в привычку, 이미 머리가 правильно. 마귀 입 안에 들어가 있는 все 거예요. получается уже наша голова в пасти дьявола. 그래서 교회 안에서 사소한 갈등 사람들하고요. 작은 거 아니에요, Мне 그게. кажется, вот, небольшая стычка была с кем-то в церкви, да, но это тоже не мелочь. 빨리 용서하고 빨리 Нужно 화해하는 게 좋아요. Быстро 누구하고든지. попросить прощения, быстро примириться, да, вот это, с любым человеком нужно как можно быстрее это сделать. 세상에서는 옳은 사람이 아이고 미안하다 용서해달라 말하는 법 없어요. Вот в миру 세상에서는. этого нет такого, да, чтобы человек, который был прав, теперь попросил прощения, да. 근데 신앙이 성숙할수록 Но чем больше становится зрелая вера у 자기 человека, 잘못한 것이 없음에도 불구하고 что несмотря на то, что он абсолютно прав, 교회의 하나됨을 위해서 но ради единства церкви, 형제의 평안을 위해서 ради мира у брата и 져주고, сестры, 져주고. он это намеренно проигрывает. 내가 먼저 용서를 И лучше он сам первый 구하고. попросит прощения. 이게 아무나 할 수 있는 게 아니에요. Конечно, это не любой человек может 신앙이 сделать. 자라지 않는 한 이건 Да, 불가능해요. пока вера не вырастет, он не сможет этого сделать. 그래서 세상과 반대입니다. 교회는. Поэтому церковь вообще это
полный противовес этому миру. 먼저 지는 사람이 이기는 사람이에요. Значит, побеждает тот, который первый проигрывает. Да? 작은 거라도요, 빨리빨리 문제가 있으면 해결을 해야 돼요. Просто 내버려 если 두지 появились 말고. проблемы, даже маленькие, нужно быстрее решить, не надо оставлять на самотек. 형제하고 오늘 이런 пускай. 대화했는데 내가 집에 가서 기도하는데 저녁에 조금 양심에 마음에 조금 걸리더라고. Вот 미안하다고 сегодня я 그 다음날 바로 пообщался с 얘기해야죠. братом, да, стал молиться, что-то вот не то, у меня неспокойное сердце, поэтому нужно тут же на следующий день пойти и извиниться. 그런 일을 안 하면 Если этого не будем делать, 마음이 점점 굳어져요. то постепенно да, мы как бы охладеем, да, вот такие 그래서 наши сердце 양심과 становится 마음이 каменным, 둔해져 버립니다. и тогда и совесть, и сердце, да, они становятся каменными. 그러면 감각이 없어지는 거예요. Все, тогда 그리스도인으로서. всякое восприятие теряем, будучи 보세요. христианами. 피부가 있는데 Вот смотрите, есть кожа. 뭘 만지면 감각이 Да, 분명하잖아요. если чего-то трогаем, да, сразу ощущаем, да, восприятие 근데 그런 работает. 작은 일들을 게을리함으로써 감각이 둔해져 Но 버리니까 когда вот из-за этой мелочи, да, по этим мелочам мы ленимся по этим мелочам, да, и 나중에는 поэтому и 더 큰 일을 восприятие 만나도 크게 충격받지 않아요. становится уже нечувствительным, да, и если даже что-то больше проблема случается, мы уже не будем так сильно переживать за это. 신앙생활은요. Поэтому наша духовная жизнь, 작은 것에 충성되는 거예요. она связана с нашей преданностью и верностью к чему-то малому. 큰 것에 충성되려고 하지 마세요. Не будем сразу пытаться быть верным к 네. чему-то большому, 큰 것에 충성하는 건 너무 쉬워요. потому что на самом деле легко быть верным к чему-то большому. 교회에 큰 일이 있는데 Например, какое-то большое мероприятие в церкви. 그때 정신 차리고 다 같이 Да. 그 일을 최선을 다하지 않겠어요? 쉽게? Это же легко всем взбодриться, да, и быть единством, чтобы все это хорошо исполнить, так ведь? 가족들 간에 갈등이 생겼을 때요. Вот когда бывают конфликты семейные, 해결하기 어려운 게 뭔 줄 아세요? знаете, трудно решить какую проблему. 어떤 큰 일 때문에 갈등이 생겼으면 이건 풀기가 쉬워요. Если из-за какого-то большого события конфликт возник, да, тогда легко решить эту проблему. 근데 작은 말 Из-за 한마디, мелочи, из-за слова одного, 작은 갈등들 из-за каких-то вот споров, 이런 каких-то 것들이 쌓이고 쌓이잖아요. недоразумений, когда все это будет складываться, 그럼 나중에 이거 풀어내기 정말 어렵습니다. да, потом очень сложно будет все это разрешить. 자, 그래서 항상 작은 Поэтому 것에 всегда 충성되는 давайте будем верны в 거 малом и решать тут же все 그래서 проблемы. 마귀는 И поэтому дьявол 두루두루 다니는 거예요. ходит повсюду. 우리 교회니까 안 다닐 것 Вы 같습니까? думаете, что здесь церковь, поэтому вряд ли будет ходить? 교회 깊숙이 들어와서 뭐, 휘젓지는 않을지 몰라도 Может быть, да, он глубоко не может зайти, да, и там 끊임없이 натворить 우리에게 что-то. 영향을 미칠 거예요. Но он без конца будет оказывать влияние на нас. 유다가 미혹될 Вот 때에 когда было искушение этому Иуде 처음에 어떻게 Искариоту, 했어요? вначале он как делал? 예수를 팔려는 생각을 유다에게 То 넣어줬어요. есть дьявол вложил мысль, да, продать Иисуса Христа. 평소에 돈을 좋아하니까 Поскольку он любитель был 예수 денег, 팔면 돈 많이 번다는 거죠. он же думал, что если продаст Иисуса, заработает большие деньги. 생각을 딱 넣어주니까 И когда дьявол вложил вот эту мысль, 유다가 딱 붙잡은 거예요. 그 и 생각을. Иуда, да, вот сразу стал держаться за эту 유다가 мысль. 충동이 된 Он 거니까 уцепился, да, вот это было как бы воздействие на Иуду. 보이지 않는 배후에서는 사단의 책임이고 Конечно, за этим невидим стоял этот сатана, он, во-первых, ответственен за это. 그 생각을 붙잡은 것은 유다의 잘못이에요. Но Иуда был неправ, что он держался за эту мысль, не надо было 근데 держаться. 나중에 예수님 붙잡혀갈 때 어떻게 해요? И когда вот арестовали Иисуса, что он сделал? 딱 생각을 붙잡으니까 Когда ты держишься за мысль, 이제 틈이 생겼잖아요. трещина уже появилась, 마귀가 유다에게 들어가 и 버리잖아요. дьявол просто вошел уже в 그래서 Иуду. 적극적으로 예수를 판 Уже 거거든요. активно он уже продал Иисуса Христа, Иуда. 그래서 смело. 작은 틈, 작은 거 Маленькие 조심해야 돼요. трещины, что-то малое, будьте 그래서 внимательны. 마음의 양심에 기도하다가 작은 거라도 걸리면은요. Если во время молитвы, да, совесть уже неспокойна, да, вы чуть-чуть уже чувствуете угрызение совести, 미안하다고 다른 사람과 관련됐었던 미안하다고 말할 수 있어야 вы 되고 даже смело сказать, извини, пожалуйста, если действительно вы кого-то обидели, там, 용서를 구할 수 있어야 и 돼요. попросите прощения у него. 그 사람이 진짜 용기 있는 Это 그리스도인이요. настоящий мужественный христианин тогда. 그게 можно сказать. 남자다운 거예요. Это мужественный, смелый христианин. 항상 자기만 잘한 것처럼 А то только всегда ты прав, 자기는 아무런 흠이 없는 да, как 것처럼 будто у тебя 굴면은요. никакого порока у тебя нет, все 그 другие 사람 신앙이 плохие. 좋은 게 아니고 Мы не можем говорить, что у него хорошая вера. 신앙이 약한 Это 것이에요. слабая, наоборот, вера у него. 그리고 감각이 없는 거예요, То 그게. есть он не чувствует вообще, 나는 нет 항상 옳다고요? восприятия. То как я могу сказать, что я всегда прав? 그런 사람이 어디가 있어요? Где такой человек найдется? 하나님 한 분뿐이에요. Только 그런 Бог у 분은. нас всегда прав. честно говоря. 우리는 А мы, 연약함이 у 있고 нас свои 다 недостатки, 예외 слабости, 없이 все без исключения.
연약함도 있고 부족함도 있고 слабости, 성격에 недостатки. 단점도 있는 거예요. Есть недостатки в характере у нас. 그러니까 내가 그러니까 Поскольку я такой, 다른 사람의 것보다는 내 것이 보이기 때문에 и чем у других людей я свое-то вижу все у себя, да? 그래서 용서하고 사랑할 수 Да? 있는 И поэтому 거예요. я могу простить другого человека и возлюбить его. 용서를 못하는 사람은 Человек, который не умеет прощать, 자기가 완전하다고 생각하는 значит, он 교만함 думает, что 속에 он 있기 때문에 그런 совершенный 거예요. человек, да, находится в надмении, в 어떤 гордыне. 죄 짓는 큰 죄 지은 사람을 봤을 때 그 Когда мы видим человека, который сильно согрешил, 사람 잘못됐다고만 말하지 не 말고 будем говорить, что вот ты такой-сякой, только ты виноват. 내게도 그런 А может 연약함이 быть, у 있다. меня тоже есть такой 우리 인간이 죄인된 недостаток. 것이 얼마나 이게 Еще 비참한 раз понятно, 것인가. да, что мы все люди грешники, это огромное несчастье. 얼마나 하나님의 긍휼과 자비가 필요한 И 존재인가. насколько человек нуждается в жалости, да? 함께 슬퍼할 милости 수 있는 Божией. 거예요. 함께 슬퍼. Можем вместе помните печалиться это. с тем человеком, который согрешил сильно. 비판의 입술만 혀만 Не 단단하게 будем 하면 안 использовать 됩니다. свой язык только для осуждения, критики. 자, 그다음에 깨어 있으라. Бодрствуйте. 그다음에 믿음에 굳게 서라 그랬어요. Стойте твердо в вере. 첫 번째는 복음을 믿는 믿음이에요. То есть вера связана с верой в Евангелии. 주님의 부활을 믿는 믿음에 굳게 서야 되는 거예요. Твердо стоять в вере, да, верить в воскресение нашего Господа. 고린도전서 15장 1, 2절 기억하시죠? Вы помните 15 главу 1 Коринфянам, 1-2 стихи? 가까우니까 한번 Близко, 찾아봅시다. найдем тогда сразу. 15장 15 глава 1 Коринфянам, 1, 2절. 1-2 стихи. Напоминаю вам, Братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы приняли, в котором вы утвердились, которым вы спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали. 바울이 전한 복음의 핵심은 Вот суть благой вести, да, которой придерживался Павел, 3절과 4절이거든요. она написана в 3-4 стихах. 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 Что 죽으셨다. Христос умер за грехи наши по Писанию, 장사 지낸 바 что 되었다가 был погребен, 성경대로 사흘 만에 и 다시 воскрес 살아났다. третий день опять по Писанию. 이게 성경의 핵심이에요. Вот суть всей Библии, правильно? 예수 그리스도의 죽음과 Смерть 부활입니다. Иисуса Христа и Его воскресение. 이 복음을 너희로 내가 알게 한다. И я хочу, чтобы вы знали вот это Евангелие, 그 напоминаю 말을 вам. 굳게 지키고 헛되이 믿지 않았으면 Если вы действительно вот это преподанное, да, удерживаете так, как я благовествовал, 즉 복음을 믿으면 구원을 얻을 것이다 то 그랬죠. значит нещетно уверовали. Если уверуете в Евангелие, значит получаете 다른 спасение. 무엇보다도 이 믿음에 굳게 서라예요. И более всего держите, твердо стойте в этой вере. 그러니까 자기 구원을 확실히 하는 것이 제일 중요한 겁니다. Поэтому самое важное утвердиться в своем спасении. 이거 집 지을 때 터와 같은 거고 Это похоже на фундамент, когда вы 그 возводите 위에 다른 거를 здание. 세우는 겁니다. И вот на этом фундаменте ставим все остальное. 복음을 믿는 믿음 없이 무언가를 세우면 반드시 무너져요. Если без веры Евангелия что-то будем устанавливать, непременно это здание рухнет. 자, 그다음에 은사 И 중에 вот среди даров. 믿음도 은사에 들어가요. Вера тоже относится к дарам, да? 이럴 때 우리 복음을 믿는 믿음을 말하는 것이 아니고요. Но здесь имеется в виду не вера в Евангелии. 믿음의 은사가 뭘까요? Что связано, что есть такой дар, как вера? Что это? 하나님의 말씀을 믿는 거예요. 하나님의 Когда 말씀. человек верует в Слово Божие, это дар 그러니까 тоже. 똑같은 어려움을 당해도 신앙의 태도가 사람들이 다르잖아요. Вот смотрите, одинаково все испытывают какие-то трудности, но вот он проявляет каждый проявляет свою веру по-разному. так? 어떤 사람은 어떤 어려움이 있어도 꿈쩍도 안 해요. Кто-то твердо стоит, не шелохнется, не испытывает трудностей. 왜 그럴까요? Почему так? 그 은사가 있기 У него дар, 때문이거든요. значит, есть. 고난에 대해서 하나님이 하신 말씀을 믿는다 그 말이에요. Значит, он верит в слова Божьи, да, насчет скорби у христиан. 그래서 주님의 복음을 믿는 믿음, Итак, вера в Евангелие о 주알의 Христе, 부활을 믿는 믿음, и также вера в воскресение Иисуса Христа. 모든 일에 주님을 믿는 믿음에 굳게 서 있는 사람. Человек, который твердо стоит насчет веры, связан с Господом. 이 세상 어떤 일에도 든든히 서서 지킬 수 있는 거예요. Что бы ни 자신을. происходило в этом мире, он сможет твердо стоять, хранить свою веру. 안 믿으면은요. А когда человек не верует, 하나님 말씀 안 믿으면 Слово Божие не верует, 정령이 굳게 서지 못하리라. он никогда не сможет стоять твердо. 이사야 성경 7장 9절 한번 봐보세요. Исайя, 7 глава, 9 стих. Исайя 7, 9.
같이 한번 Читаем. 읽어보죠. И глава Ефрема Самария, и глава Самарии сын Ремонии. Если вы не верите, то потому что вы не удостоверены. 자, 앞으로 이런 일들이 있을 것이다. Что в будущем это будет. 하나님의 말씀이다. Что есть Слово Божие. 만일 너희가 그 말을 믿지 않으면 И если вы не будете верить Его словам, 정령이 굳게 서지 못하리라. если вы не верите, то вы не удостоверены. На русском так написано. 우리 믿음이 굳게 서가지고 지금까지 서 있는 이유가 뭐죠? Вот почему мы твердо стоим в вере, да, и до сих пор как бы держимся? 소망이 있기 때문에. Потому что надежда есть. 우리는 부활을 믿기 때문에. Потому что мы же верим в 곧 воскресенье. 주님의 재림이 있을 것을 믿기 И 때문에. верим, что вот-вот будет второе пришествие 그래서 Господа. 굳게 서 있는 거예요. Поэтому можно твердо стоять. 그럼 в вере. 굳게 서 있지 못한 사람들은 А вот те люди, которые не могут стоять твердо в вере, 바람이 불면 날아갑니다. то есть они будут унесены ветром. 함께 시작했어도요. Хотя вместе все начинали. 지금 함께 있지 않는 사람들 있잖아요. А есть люди, которые уже не с нами, да? 굳게 서지 못한 То 거예요. есть они не смогли вот устоять твердо в 그러니까 вере. 믿는다고 말했는데 헛된 믿음에 불과한 Поэтому, 거예요. 이게. получается, они говорили, что веруют, но у них вера была тщетной. 그래서 참된 믿음은 А истинная вера, 주님 앞에 서는 날까지 она должна дойти до дня, когда будем стоять перед Господом. 굳게 서 있는 거예요. Твердо еще должны мы стоять в этой вере. 자, 그래서 믿음에 굳게 서는 거 중요합니다. Поэтому очень важно стоять твердо в вере. 그리고 남자답게 강건하라 А еще 그랬잖아요. мужественно, да, сказано, будьте тверды, будьте Да. мужественны. 우리 이건 쉽게 이해할 것 같아요. Но это, мне кажется, легко можно будет понять. 러시아는 국가적으로도 남성성이 뛰어나요. Вот если взять как государство в России, да, вот эта мужественность очень ценится, она вообще выдающаяся, можно сказать. 근데 Это 우리 러시아 мужество. 남자들 보면 И когда смотришь на россиян, на мужчин россиян, 육체적으로도 굉장히 они и 남성답잖아요. физически очень такие, как подобает мужчинам. 외부에서 볼 때 그렇다는 Это имеется в виду, 얘기입니다. когда внешне вот посмотришь, 저는 개인적으로 러시아 문화는 남성의 문화, 남성 중심의 문화구나 이런 생각을 할 때가 가끔 있어요. то иногда вот смотрю, когда на россиян, думаешь, да, культура россиян, она все же она связана с мужчинами, да, мужчина мужественный у нас. 자, 우리가 성경에서 볼 수 있는 예가 뭐냐면 Хорошо, какой пример можем увидеть в Библии? 주님이 죽으시고 부활했잖아요. Даже Господь был погребен, потом умер, да, 그 потом 사람은 воскрес. 죽음을 향해서 호령할 수 있어요. 큰 소리 칠 수 있어요. И он, конечно, начнет, ну как 사람이, 우리가 아니고 예수님. 주님의 죽으심과 부활을 믿는 사람. Человек, который верует в смерть и воскресение Иисуса Христа, он может смело говорить о смерти. 사망아 너의 이기는 것이 Говорит, 어디 있느냐. смерть, где жало твое? 자, 죽음을 두려워하지 То 않잖아요. есть, значит, он не боится 이게 смерти. 용맹함이거든요. Это смело он. так 강건하고 담대함이거든요. мужественный, твердый. 사망아 너의 쏘는 것이 어디 Смерть, 있느냐. где жало твое? 죽음이 그리스도인들을 두렵게 하지 못합니다. Поэтому смерть не может страшить христиан, да? Христиане не будут 죽음은 бояться 결코 смерти. 그리스도인을 두렵게 하지 못해요. Никогда вот христиане уже не смогут бояться смерти. 특별히 복음의 신앙을 위해서는 Особенно 담대하게 증거하고 협력할 수 있어요. ради веры, значит, евангельской, да, он может смело благовествовать. 이건 분명한 Но 사실입니다. это правда. 다윗이 죽을 때 Когда Давид умирал, 솔로몬에게 유언한 거 помните, 기억하셔요? наследственно слова, какие завещания он сказал Соломону, помните, что он сказал? 솔로몬 불러가지고 Он позвал 너는 Соломона. 힘써서 대장부처럼 되라. И он тут будь настоящим, как мужчина говорит, да, только старайся. 여기서 우리가 알 수 있는 게 Что 있어요. мы можем здесь 신앙 узнать? 생활은 Что наша духовная жизнь в вере, 가만히 있으면 아무것도 이루어지지 않아요. если будем просто сидеть, ничего не делать, ничего не достигнем. 나 구원받았다고 가만히 있어 보세요. Представьте, да, вы скажете, я получил спасение, ничего не буду делать, не будете делать. 가만히 있으니까 제자리 걸음인 게 아닙니다, 여러분. Но вы не думайте, что когда ничего не делаем, это значит, что мы топчемся на одном и том же месте. 다른 사람들은 진도해 가기 때문에 앞으로 나아가기 때문에 Другие-то идут вперед, да. 가만히 있는 것은 후퇴예요. А когда ты 퇴보예요. ничего не делаешь, это на самом деле ты отступаешь назад. Это отступление. 성경의 권면을 보면은 Когда мы читаем наставления из Библии, 항상 힘을 쓰라고 돼 вот 있어요. всегда написано, да, прилагайте усилия, старайтесь 그 там. 말은 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 힘 쓰지 않으면 Если не будем прилагать усилия, 주님께 기쁨이 되지 않고 не будем, во-первых, угодны Господу, 주님께 쓰임을 받을 수도 없고 и, во-вторых, Он не будет нас использовать, 아무것도 아닌 거예요. ни на что не годны будем, 여러분 получается. 힘 쓰다라는 말 그 중요하게 생각해야 Поэтому 돼요. давайте очень ценить вот эту 보세요. фразу
стараться, прилагать усилия. 내가 매일 성경 읽고 Смотрите, вот я каждый день читаю Библию, 설교 듣고 слушаю проповеди. 그런다고 해서 뭐가 달라지진 않아요. От этого ничего не меняется, да? Ничего не меняется. 자기 스스로 Но когда сам человек 성경 알기를 힘쓰지 않으면 будет сам проявлять усилия, стараться познать Библию, 여러분 성경 열리지 않습니다. да? Пока этого не будет старанием, Библия не откроется. 그냥 일정한 한계에 딱 부딪히게 돼 То есть 있어요. он дойдет до какого-то определенного предела и все. 내가 성경을 알고 싶으면 Если я хочу действительно знать Библию, 힘을 써야 돼요. я должен прилагать усилия, 시간을 내야 되고 время потратить, 읽고 생각해야 되고 читать, размышлять. 모르는 것은 물어야 되고 Что непонятно, я буду спрашивать, 뭐 정리도 해봐야 되고 где-то там резюмировать где-то. 어떻게 해서든지 외우기도 하고 어떻게 해서든지 노력을 해야 되는 Что-то 거예요. заучивать, ну, надо прилагать усилия. 그런 것 없이 А когда этого нет, 그냥요. просто. 나 머리가 좀 좋은 편인데 Вообще у меня голова работает хорошо, 듣고 я послушаю, 그냥 이렇게 가만히 있으면 될 것 같습니까? ничего не буду делать и думаете, что все чего-то достигнете. 기억을 제일 잘하는 방법이 뭔 줄 Знаете, 아세요? самое лучшее сохранить 우리가 память, 시험 볼 때 когда сдаем экзамен. 외워야 될 것도 있고 Что-то нужно 뭐 알아야 되는 заучивать 것도 там, что-то 있잖아요. нужно знать теоретически. 그때 И тогда 어떻게 해야 가장 많이 내 기억 속에 남길 수 있을까요? 어떻게 해야? вот как нужно учиться, да, чтобы много что осталось в моей памяти? Что нужно 어떤 делать? 사람은요 Кто-то 눈으로 해요. глазами просто пробегает. 근데요 기억의 순간이 짧아요. Но все равно, да, срок памяти, Потом он 사람들은. короткий у обычных людей. Память у людей 근데 бывает 어떤 короткая. 사람은요 Правда, есть такие люди, 눈으로 보면서 입으로 소리를 내요. вслух читают, читают, да, ну вслух. Так. 어떤 사람은요 А кто-то 눈으로 보고 소리 내면서 손으로 막 써요. вот это вслух читает, еще успевает записывать. Тут. 어떤 사람은요 Есть такие еще, 써가지고 막 제스처를 стоя, да, 취하면서 막 해요. жестикулируя, да, читают. 누가 제일 잘 Поэтому у 기억하겠어요? кого будет лучшая память, у кого больше памяти 온몸을 사용하는 останется, 거, 온몸을 사용하는 который 거. все тело, все члены тела использует. 그리고요 И 공부는 вообще, что касается учебы, 앉아서 하는 것보다 чем вот сидя 서서 учиться, 하는 것이 훨씬 기억에 говорят, 오래 가요. когда стоя что-то 잘 돼요. заучишь, надолго остается в памяти, говорят. 아시는가 Не знаю, 모르겠는데 вы знаете об этом или нет. 정신 집중이 될 Но 때는요 когда все внимание концентрируется, 우리 몸이 다른 것에 닿는 부위가 줄어들어요. и тогда вот наше тело меньше соприкасается к какой-то поверхности, понимаете? 그 아십니까? Когда стоя. 그러니까요 Поэтому, 걸상 끄트머리에 앉으면은요 когда садитесь на кончике стула, 훨씬 더 기억이 край. 오래 갑니다. 집중이 잘 돼요. концентрация идет 이렇게. лучше, много 근데요 запоминаете. 이렇게 А когда 하는 거 расслабились, 보면요 лежа, 미안하지만 기억이 아주 짧아요. очень короткая будет память. 물론 개인의 차이는 있는데 Конечно, у каждого индивидуально это все. 저는 보통 사람들에 대해서 Но я говорю 얘기합니다. об обычных людях. 그래서 여러분 자신을 한번 관찰을 Поэтому 해보세요. понаблюдайте за собой. 진짜 집중해서 뭐가 잘 될 때는요 Когда вы действительно концентрируетесь, да, у вас все 서서 할 때, получается, 서서 할 это 때 когда стоя 쏙쏙 что-то. 들어와요 머릿속에. Прямо все будет входить в вашу голову. Стоя попробуйте. Наверное, стихи будем так учить. 과학적인 증거를 가지고 말씀을 드리는 Но я 겁니다. основываюсь на научных доказательствах. 그러니까 실제로 삶에서도 그런 건 경험이 И 되는 поэтому 거예요. действительно 그러니까 это можно попрактиковать, вот, использовать в нашей жизни. 우리가 정말로 Если мы действительно 대장부가 되려면 хотим стать вот настоящими, да, 남자들 아시죠? мужчинами, вот, мужчины, вот знаем, братья, 가슴과 팔의 근육이 절로 생깁니까? что мышцы, да, вот в груди, там, в руках, само собой появляются бицепсы. 그냥 가만히 있어서 когда 20살 되니까 막 Да? 생기던가요? Вот ничего не делали, 20 лет исполнилось, и все само появились, да, эти мышцы, 아니죠. бицепсы. 끊임없이 예. 뭘로 운동을 하고 Надо 뭐 하고 ходить в 그냥 фитнес, заниматься. 온갖 방법을 동원해서 몸을 만들잖아요. Когда привлекаем все способы, да, чтобы выглядеть так. 자기 자기 몸의 근육을 위해서는 그렇게 애를 쓰는데 Если человек так предлагает такие усилия для того, чтобы иметь мышцы в своем теле, 자기 영혼의 근육을 만들기 위해서는 애를 안 써버리면 когда для своей духа или души он не будет стараться, 항상 그대로예요. 항상 그대로. всегда будет топтаться на том и том же месте. 대표적인 거예요. 이런 거예요. Вот пример один яркий. 아니 내가 교회에서 생활한 지 얼마나 오래됐는데 Я 뭐, уже давно хожу в церковь, уже 뭐 давно. 대충 설교하고 교회에서 하는 말 나 대충 다 안 해. 대충 다 안 돼. 대충 Я 다 안 примерно 돼. уже все знаю, какие проповеди 알기는 뭘 читали. 알아요. А теперь вопрос, что он на самом деле знает? 그게
마음에 조각이 됐어요. 새겨졌어요. Это что, прямо выгравировалось, отложилось в ваших сердцах это? 새겨지려면은요. А чтобы все это отложилось, 생활 가운데 실제 경험해야 돼요. нужно действительно все это испытать в жизни. 성경을 읽는데 Читаем Библию. 어떻게 읽어야 되냐? Как мы должны читать? 하나님의 말씀이 꿀송이보다 달다고 성경에 되어 있으니까 Если в 꿀처럼 Библии 달 때까지 написано, 읽어야 될 что 거 Слово 아니에요. Божие слаще меда, значит, должны до такой степени читать, чтобы это слово стало медом. 꿀송이처럼 단맛을 느낄 때까지 읽어보셨습니까? А вы читали до такой степени, что слово было как мед? 그것이 불가능한 일일 것 같습니까? Вам кажется, что это невозможно? 그런 일이 없을 것 같습니까? Кажется, что это нет, не может быть? 틀림없이 그런 일이 Нет, 있습니다. точно 정말로 такое 꿀송이처럼 бывает. 느껴집니다. Действительно, как мед вы почувствуете. 거기까지 읽으라고요. Вот до 그렇게 такой 읽으라고요. степени нужно вам читать. 우리가 Вот мы 이 세상에 태어났어요. родились в этом мире. 세상에서 성공하는 거 잘한 거예요. Это хорошо, что преуспели в этом мире. 그건 그렇게 갈망하면서 Вот так жаждали это, мечтали об этом. 주 Да? 안에서 성공하는 것을 왜 갈망하지 않죠? Почему мы 왜 не 열망하지 않는 мечтаем 거죠? преуспеть в Господе? Почему у нас нет такого рвения в этом плане? 여러분 그거 아셔야 돼요. Мы должны знать. 사람의 머리가 좋고 나쁨이라는 거는요. Вот от чего зависит, да, вот есть умная голова или не очень? 큰 차이가 없어요. Там особо разницы нет. 큰 차이 없습니다. Большой 실제로. разницы на самом деле нет. Умная голова или не очень. 머리가 좋다고 해서 공부를 잘하는 게 아니에요. А то, что голова умная, это не значит, что он будет хорошо учиться. 머리 좋은 것보다 더 Чем 큰 иметь умную голову, 재능은요. 노력하는 거, больше 노력하는 거. таланта, или, да, это дар, это когда он умеет стараться, 그리고 노력을 прилагает 하다가 усилия. 보면은요. И когда ты прилагаешь усилия, 자기가 하는 일이 재미가 있어요. тебе будет интересно, да, вот, 그러니까 что, 그러면 чем 이제 ты занимаешься. 그 일을 재미있어 하는 사람한테는 아무도 못 이겨요. А если у человека есть интерес к какому-то делу, никто не может его победить. 왜? 재밌으니까. Почему? Потому что ему интересно, 그 일을 есть 할 거 아니에요, интерес, 재밌는 да, 일을. он предлагает огромные усилия. 그래서 어찌됐든 Поэтому, 좀 во всяком случае, 그리스도인이 되었으면 если уже стали мы 남자답게 христианами, 강건하게 된다. вот то, что будьте мужественны и тверды, 아니, 좀 그리스도인다운 그리스도인으로서 세상에 우리가 살아봐야 될 거 아니냐 그 말이에요. то есть я вам говорю, что 그리스도인다운 если мы 그리스도인으로서. христиане, давайте мы будем жить как подобает, да, быть действительно мужественными христианами, 그래서 좀 твердыми. 신앙이 То есть я хочу, чтобы вера наша, 앞서갈 필요가 있어요. она все же продвигалась вперед. 누구 뒤에 꼬리 잡고 질질질 따라가지 말고 Не будем держаться за чей-то хвост и просто идти за ними. 그래서 조금 주님 Немножко сами, 앞에서 перед Господом. 결단을 해볼 필요가 있어요. Стоит иногда принимать решение, еще твердое решение. 그리고 실제로 주님의 도우심을 받아야 됩니다. Реально, чтобы Бог нам помогал также. 그래서 남자답게 Будьте 강건하여라. мужественны и тверды. 대장부가 되라. То есть, кстати, настоящие 그러니까 하나님 мужчины. 편으로 항상 구별되는 쪽으로 대장부가 돼야 돼요. То есть, перед Богом мы всегда должны быть настоящими. Ну, вот этот 대장부, это настоящий мужчина. 대장부가 돼. 그렇죠. 나시 야. 무시나. Вот. 그래서 그걸 언제 해야 되느냐? Но когда это нужно делать? 힘이 있을 때, Когда силы еще есть. 힘 у нас. 없을 때 하면 안 돼요. Когда бессильно, уже поздно будет. 공부도요. Что касается учебы, также 공부를 해야 될 때 해야 되는 거예요. есть время учиться, понимаете? Есть 때를 время. 놓치면 공부 어렵습니다. Если 하기 упустите время, 어려워요. уже потом сложно учиться как следует. 제가 수학 공부를 게을리했어요. Я вот я ленился насчет математики изучать, 학교 다닐 때. когда в школе учился. 그래서 항상 마음에 무슨 생각이 И всегда 있어요. у меня были какие мысли? 내가 대학교에 가면 Вот я поступлю в ВУЗ, 수학 공부를 진짜 열심히 해야 вот 되겠다. там, наверное, усердно буду изучать математику. 대학교 갔더니요. И когда оказался в ВУЗе, 다른 공부할 게 많더라고요. там много других предметов было. 결국 수학 공부 В 못했어요. итоге так и не выучил, это математику не освоил. 그래서 대학교 때 무슨 И 생각했냐면 знаете, во время учебы в ВУЗе о чем подумал? 내가 어른이 돼서 성인이 Ладно, когда 돼서라도 уже 내가 взрослым 이것만큼은 열심히 한번 해봐야 Хотя 되겠다. бы проявлю усердие в плане изучения математики. 40년 지났는데 지금까지 못 Прошло 하고 있어요. 40 лет, так и не освоил. 무슨 얘기냐면 То есть, что я хочу сказать? 범사에 기한이 있고 모든 목적이 Всему 이룰 때가 свое 있는 время, и 거예요. время всякой вещи под небом. 젊을 때에 Поэтому, когда мы молоды, 한 살이라도 더 어릴 때에 хотя на год моложе хотя бы, 주님을 위해서 많은 시간을 ради 쓰면요. Господа, если вы потратите много времени для Господа, 그 사람은 몹시 지혜로운 자가 될 거예요. тогда вот 몹시 этот человек 지혜로운 자. действительно станет очень мудрым, 성경을 разумным. 가까이 하는 자는 지혜로울 수밖에 없어요. Поэтому, кто приближает себе Библию, ему ничего не остается, как быть мудрым. 물론 Конечно, 뭐 힘이 없는 상태 속에서도 даже не имея силы человек, 귀한 일을 한 사람들도 он 많아요. может много доброго, чего ценного сделать. Есть такие люди.
много таких 그럼에도 людей. 불구하고 Но тем не менее, все равно 마땅히 할 수 있을 때 최선을 когда 다하는 것 действительно 이게 может, 그리스도인의 он 모습입니다. прилагает все усилия. Это настоящий христианин. 그러려면은요 А для этого 시간을 아껴서 써야 되고요. нужно дорожить временем, 잠도 좀 줄이고요. поменьше спать. 나이가 들면 많이 주무셔요. 근데 젊을 때는 좀 적게 Когда 주무시라고요. состаритесь, там уже вовсе выспитесь. Поэтому пока молоды, все же не тратим много времени на сон. Вы успеете поспать. А там бессонница, кстати, будет. 사도 바울은 조금 А вот 사도 насчет 바울은 апостол Павел, 눈이 안 좋았잖아요. 눈이 проблемы были у него со зрением, да, у Павла. Мучился он все время. 그렇게 어려운 가운데서도 주님을 No. 잘 섬기는 사람도 있습니다. Поэтому он яркий пример, несмотря на все трудности, очень хорошо служил Богу. 스펄전도 굉장히 Также 그 Чарльз 아픈 사람이에요. Спержин был не совсем здоровым, был 스펄전은 больным. 설교하는 동안에 두 가지 것에 시달렸는데 Вот когда он проповедовал, да, он был, зависел от двух вещей. 하나는 바다그라, То есть он мучился от подагры, 또 하나는요. а еще от одной. 설마 스펄전에가 그런 병이 있을까 생각할지도 모르겠는데 Вот кто сейчас услышит, подумает, неужели у Спержина могло быть такое заболевание? 우울증 Вот и депрессия у него была. 구원받은 사람이에요. Он был спасен, 복음 전해요. проповедник, евангелистом. 근데 그 우울증에 굉장히 시달렸어요. Но он очень сильно страдал от депрессии. Сильно. 설교할 때는요 날아갈 것 같았는데 То есть во время проповеди казалось, что он летает. 월요일만 Но 되면은 как наступает понедельник, 풍선 바람바지 더 как вот 꺼져가지고 шар вот сдувается, он таким становился. 헤매요. 영적으로도 막 헤매고 И в 살았어요. духовном плане он не знал, куда, 그가 как, терял 항상 направление. 강건하게 살았던 건 아니고. Поэтому не всегда он же очень был 근데 또 мужественным и 주님의 일을 할 твердым. 때는 또 힘을 내서 하고. Но что касалось Божьих дел, да, он находил силы 그래서 опять. 스펄전의 우울증은 아주 유명해요. Вообще известно то, что Спержин страдал депрессией. 스펄전 известный факт. 엄청나게 담배 많이 피우는 사람. И, кстати, он был злостным курильщиком. 뭐 지금 같은 담배 아니고 파이프 담배죠. Даже не такие сигареты, как сейчас, сберегающие, но были в виде трубки у него была, трубка была. 엄청난 흡연가. Представляете, он таким курильщиком был. 구원받고 Получил спасение, 목사로 설교하면서도. уже будучи пастором, проповедующим слово. 근데 그가 왜 담배를 끊었을까요? А потом все же бросил. Почему? Благодаря чему? 자매님 한 분이 와서 Пришла одна сестра, 목사님 говорит, пастор, 주님의 일을 하는데 вы делаете Господне дело. 건강에 해로운 그 담배를 왜 그렇게 피우십니까? Почему вы так курите? Вот эти сигареты опасны для вашего здоровья, вредны. 그것이 하나님 앞에서 합당하다고 여기시냐고. Считаете ли вы, что это достойно перед Богом? 끝. И все, он бросил. 그걸로 담배 안 피웠어요. После этого перестал курить. Бросил. 그러니까 그게 담대한 거거든요. Ну, вот здесь мы видим его мужественность, да, смелость. 자, 그래서 어찌됐든 대장부답다는 것 또 한 가지는요. А еще, чтобы быть настоящим мужчиной, что 마음이 넓다 касается, 그 말이에요. 마음이 это значит, что 넓다. он великодушный очень. 마음과 생각이 넓어지려면은요. А чтобы мысли, да, и сердце было великодушными, 지혜가 있어야 되고 тут требуется мудрость, 경험이 있어야 돼. опыт. 마음이 좁은 А 사람은요. вот у кого узкая душонка, 작은 말 한마디에도 из одного 흔들려요. какого-то маленького слова обижаются. 근데 Там. 마음이 넓은 А 사람은요. великодушные люди, 태풍이 불어도 그냥 даже тайфун 태양해요. подует, они 그런가 보다 спокойно 그래요. так стоят. Ну, подумаешь, скажут так. 그 가정생활 할 때도요. Также в семейной жизни, 형제들 братья. 마음 좁은 형제하고 살면 진짜 피곤해요. Очень тяжко жене, если жить с мужем, у которого узкая душа, сердце. 마음을 좀 넓히고 사세요. 마음을 Поэтому давайте 넓히고. будем великодушными во всем и жить. 너무 지나치게 막그 чересчур не 세심하게 надо. 생활을 이렇게 Тогда 하여튼 очень 그렇게 скрупулезно там в своей 하다가 보면 жизни. 힘들어져요. Тяжело вот так дальше 어쨌든 жить. 마음을 좀 넓혀야 Будем 되는데 великодушны во всем. 마음을 А для 넓히려면요 этого 성경에 능통해야 돼요. нужно 성경에 очень 능통. хорошо знать Библию. 성경에 능통하면 마음 넓어질 수밖에 Когда человек 없어요. хорошо знает Библию, ему ничего не остается, как быть великодушным. 독서를 쭉 꾸준히 하는 사람은 마음이 Человек, 넓을 который 가능성이 커요. увлекается чтением, также у него большая вероятность, что будет великодушным. 그리고 Еще, 솔직하고 정직하게 자신의 잘못을 인정하는 거 있잖아요. который вот искренне, да, вот честно, да, он может признать свою неправоту. 그게 마음이 넓은 Это 거예요. означает, что он великодушный.
이게 참 안 Правда, 쉬운데 это очень нелегко. 자기의 실수와 잘못을 Свои 인정하는 ошибки, 거 неправоту признавать, это нелегко. 혼자만 인정하는 거 말고 Не то, что он один признает и все, да, а 사람들 при 앞에서 людях 솔직하게 시인하는 거 честно 있잖아요. признаться, вот это сложно. 자, 그리고 다른 사람을 위해서 희생할 줄 아는 것도 대장부입니다. И также настоящие мужчины – это те, которые умеют жертвовать ради других. 자, 여기 이제 16장 В 16 главе 14절에 보면요. 14 стихе 너희 모든 일을 사랑으로 Вот эта 행하라 фраза. 그랬죠. «Все у вас да будет с любовью». 복음을 확실히 믿는다면 Если человек твердо верит в Евангелие, 모든 일을 사랑으로 할 수 있습니다. он может все делать с любовью. 그리스도인의 표지는 사랑입니다. Поэтому христиане – это любовь, да? 16장 여기 16장 22절에 보면은요. В 22 стихе тут же, 이렇게 돼 있습니다. тут как написано? Кто Читаем. не любит Кто? Господа Иисуса Христа, Анафема, анафема, маранафа. 우리는 하나님을 사랑해요. А мы любим Бога. 이것이 그리스도인의 표지입니다. Вот это вот знак того, что он христианин. 그러니까 보이지 않는 하나님을 사랑한다는 거 어떻게 할 수 있어요? Как можем узнать, что он любит невидимого Бога? 말씀을 가까이 하고 Когда приближается к 그 Слову 말씀에 순종하는 거예요. и живет, соблюдая это Слово. 이것이 하나님을 사랑하는 А это 증거입니다. доказательство, что он любит Бога. 만일 누구든지 주를 사랑하지 아니하거든 поэтому 저주를 받는다. Кто не любит Господа Иисуса Христа, анафема, проклятие, да? 그러니까 주님을 사랑하지 않는 것은 구원받지 않았다는 증거가 된다 그 말이에요. Во-первых, кто не любит Господа, это доказательство, что он не спасен. 그 다음에 두 번째는요. И во-вторых, 주님을 사랑한다면 если любит 그 Господа, 사람은 반드시 형제 자매를 사랑할 거예요. этот человек непременно будет любить братьев и сестер. 16장 15절에서 18절 보면은요. Вот тут же с 15 по 18 стихи, 같이 한번 давайте 읽어보죠. читать. Прошу вас, братья, вы знаете семейство Стефанова, что оно есть начаток Ахаи, и что они посвятили себя на служение святым. Будьте вы почтительны к таковым и ко всякому содействующему и трудящемуся. Я рад прибытию Стефана, Фортуната и Ахайка. Они восполнили для меня отсутствие ваше, ибо они мой и ваш дух успокоили. Почитайте таковых. 사랑이 있었기 때문에 이와 같이 살 수 있는 То 겁니다. есть у них была любовь, поэтому они могли вот жить вот так. 자, 그리고 요한일서 3장 14절에 보면은요. А 1 Иоанна 3 главе 14 стихе, 찾아봅시다. давайте найдем 1 Иоанна 3장 14절 보면은 3 глава 14 стих. Мы знаем, что мы перешли из смерти в жизнь, потому что любим братьев, и любящий брата пребывает в смерти. 형제를 사랑하는 것이 바로 구원받은 사람의 특징입니다. Любить братьев – это и есть особенность спасенных людей. Да? 근데 사랑하지 않는 사람은 아, 여전히 사망에 거한다. 구원받지 않았다 그 Не 말이에요. любящий брата пребывает в смерти. Это означает, что он так и не спасен. 그래서 믿음과 사랑은 신앙생활에서 가장 필요하고 중요한 겁니다. Поэтому вера и любовь являются самыми важными атрибутами, аспектами нашей духовной жизни. 그리고 이제 19절 20절에는 Далее, 16 глава, 19절 20절에는 19-20 стихи. 서로 무난하라는 내용이 Там 나오죠. приветствуют друг друга, да? 그러니까 항상 관심을 갖는 거죠. То есть 관심을. всегда был интерес к этим людям, он был неравнодушен к людям. 그래서 사도 바울은 고린도 성도들이 주 안에서 굳게 서기를 간절히 소원하면서 이 긴 편지를 보낸 겁니다. Итак, Павел искренне желал верующим Коринфянам, чтобы они твердо стояли в вере, да поэтому он отправил им это послание. 그래서 이 말씀을 이 편지를 통해서 교회가 큰 힘을 얻고 세워진 겁니다. И благодаря вот этому посланию, да, вот церковь, она обрела большую силу, да, и созидалась дальше. 바울은 자기가 교회가 굳게 세워지는 것을 보고 비로소 И Павел, уже увидев, как церковь твердо стоит, наконец-то 비로소 그 마음에 편안함을 он 얻었다 мог 그러거든요. успокоиться в сердце. 이제는 좀 살 것 같다 성경에 그렇게 И в 표현했어요. Библии такое выражение, что теперь я могу жить. 데살로니가 전서 3장에 그런 내용이 기록이 되어 있고요. А давайте посмотрим. 데살로니가 전서 3장 7절 8절입니다. 1 Фессалоникийцам, 3 глава, 7-8 стихи. Как Павел говорит, посмотрим.
7, 8. То то мы мы при всей скорби и нужде вашей утешили с вами, братья, ради вашей веры, ибо теперь мы живы, когда вы стоите в Господе. 이 8절에 그러므로 너희가 주 안에서 굳게 선즉 우리가 이제 살리라 Ибо 그랬거든요. теперь мы живы, да, когда вы стоите в Господе, то есть имелось, что вы твердо стоите в Господе. 교회가 굳게 서기 전까지는 А до того, как церковь уже, чтобы, когда церковь стояла твердо, до этого, 바울이 죽을 것 같았다는 얘기예요. Павел хотел 마음이 сказать, что 고통이. он до того мучился, да, душой, что как будто он уже умирает. Вот так он страдал. 그래서 어찌됐든 여기 이 데살로니가 교회에다가 이제 디모데를 보내서 교회를 또 교회 성도들을 붙잡아 주려고 했잖아요. То есть Павел хотел отправить как раз Тимофея в церковь Фессалоника, чтобы там Тимофей мог поддержать верующих. 우리가 이제는 살리라. Когда тут Павел говорит, теперь мы живы, 마음에 새 힘을 то 얻었고 есть обрели новую силу в душе. 위로와 확신을 Да? 얻었다는 Они 거예요. утвердились, да, вот были уверены уже, что там все 그래서 порядок. 바울은 항상 교회를 То есть 염려했습니다. Павел всегда заботится о церквах. 바울이 이제 받은 많은 고난들이 있는데 И вот через какие только скорби Павел не прошел. 고린도후서 2 Коринфянам, 12장에 보면 가장 큰 그의 고통이 12 뭐였냐면요. главе. И самая большая скорбь для Павла в чем заключалась? 바울은 날마다 내가 죽는다고 얘기할 만큼 복음을 위해서 많은 고난을 То есть Павел 겪었는데요. прошел через столько страданий ради благовестия, да, до такой степени, что он говорил, я каждый день умираю. 자기 고난을 쭉 얘기를 Это он 합니다. подробно описывает все свои скорби. 23절에 보면은 23, 고린도후서 12장 23절에 12 보면은 главе 23 후서 네, 후서 12장 예, 12장 23절 23절이 없는데 11장 11 глава 23 стих. Христовым служителей, безумие говорю, я больше. Я гораздо более был в трудах, безмерном ранах, боли в темницах и многократно при смерти. 27절까지 자기가 받은 고난을 쭉 얘기를 하는데 До 27 стиха он перечисляет все свои скорби, через которые прошел. 엄청난 고난을 받은 То 거예요, есть это 사실은. неописуемые, да, вот эти скорби на самом деле. 근데 이것보다 더 큰 고통이 뭐였느냐? Но что же было больше скорби, чем все это для Павла? 28절에 В 보면은 28 стихе. Кроме посторонних приключений, у меня ежедневно стечение людей, забота о всех церквах. 자기가 복음을 전한 모든 교회를 위해서 늘 염려하고 То 생각했다는 есть он 거잖아요. каждый день беспокоился и думал, заботился об этих церквах, которые он поставил. 왜냐하면 교회가 주님 앞에 굳게 서기를 간절히 원했기 Потому что его 때문입니다. искреннее желание было, чтобы все церкви твердо стояли перед Богом. 그래서 교회로 말미암아서 항상 염려했던 사람이 Именно 바울이거든요. Павел был, который всегда заботился о всех церквах, переживал. 근데 고린도전서에 보면은 Но когда мы читаем 1 Коринфянам, 그런즉 너희가 주 안에서 섰기 때문에 이제는 내가 살리라. 이제 내가 숨 좀 쉬겠다 그 말이에요. когда он говорит во 2 Коринфянам, теперь мы уже живы, потом видим, что вы твердо стоите, Господи. Он говорит, как бы, теперь-то я уже задышал. 그러니까 결국은 문제가 해결된 겁니다. И в итоге проблемы решились. 고린도 교회는 많은 문제가 있었는데 Несмотря на то, что огромное количество проблем было в церкви 그런 Коринфа. 문제들에서 쭉 무엇이 바람직한 것인가 얘기를 하고 И Павел говорит, значит, рассматривая эти проблемы, говорит, что же желательно, чтобы этих проблем не было. 그런데 너희들이 자신을 바로잡고 굳게 주 안에 Но 섰으니까 поскольку вы стали мужественно тверды в вере, 내가 염려하지 않고 이제는 내가 숨을 좀 쉴 것 같다 살 것 같다 그 а теперь я 말이에요. уже жив, да, живу, душу, поскольку я уже не забочусь, да, не переживаю. 교회에 대한 애정이 엄청나게 큰 사람이 Именно у 바울이거든요. Павла была огромная любовь, привязанность к церквам. 왜 하나님의 교회였기 때문에 Почему? Потому что это была Божья церковь. 이런 큰 사랑을 가질 수 있었던 것도 은사지만은 Это тоже дар иметь такую огромную любовь к церкви, но 사실은 фактически, 바울이 잊지 않고 있었던 일이 뭘까요? вот о чем больше всего Павел, не забывая, жил? 주님의 교회를 박해했던 것. Вот это что гонение, что он когда-то гнал церковь Божию, да? 그리고 스데반의 순교에 И он 자기가 был участником, 참여했다는 것들. когда Стефан умирал как мученик. 그러니까 자기의 어떤 잘못이죠. Значит, всю свою неправоту он всегда вспоминал. 이런 것들을 잊지 않고 있었던 Не 거예요. забывал об этом и жил. 그러니까
이런 Поэтому, 교회를 위해서 내가 모든 고난을 당할지라도 그게 문제가 되지 и 않고 поэтому он говорит, даже если буду страдать для созидания церкви, для меня это не проблема. 자나깨나 교회가 든든히 세워지기를 바랬던 И 거죠. спит ли он или бодрствует, он всегда желал только успеха церквам, чтобы они твердо 그리고 стояли. 고린도 후서를 읽으면 И читая второе послание 그런 Коринфянам, 모든 문제들이 다 원만하게 해결된 걸로 이해가 돼요. мы понимаем, что все эти проблемы, да, они благополучно решились. 그래서 바울이 이제는 살리라. 이제는 숨을 좀 쉴 Да. 것 Поэтому он 같다는 делает 얘기예요. вывод, теперь мы живы, теперь все, мы дышим. 그 사랑은 마음 깊은 곳에서 나온 주님의 사랑이었던 Вот это, 겁니다. конечно, Божья любовь, да, которая исходила из глубины сердца Павла. 네, 고린도 전서는 Итак, 1 Коринфянам 이런 정도로 뭐- 얘기를 합시다. завершаем. 자, 그리고 질문 혹시 있으신가요? Может быть, вопросы у вас есть? 여기 고린도 전서에 보면은 조금 어려운 구절들이 있기는 한데 Конечно, 1 Коринфянам есть также такие сложные для понимания стихи. 거기 몇 개만 짚고 끝냅시다. Давайте несколько упомянем и завершим. 자, 거기 고린도 전서 7장 10절 7 глава, 10 стих. 1 Коринфянам 7, 10. 읽어볼까요? 같이. Читаем. О вступившем брак не я повелеваю, а Господь. Жене не разводиться с мужем. 거기 10장에 보면은 명하는 자는 내가 아니요 주시라 그랬잖아요. Не я повелеваю, а Господь говорит вступившим брак. 그런데 이것은 주의 명령이 아니다고 그랬거든요. Вот и все. 자, 잠깐만요. Но потом сказано, что это не по велению Господа. Сейчас найдем это место. Шибиджирен, 예, 12절에 в 보면 12 стихе. 이제 Впрочем же, я говорю, а не Господь. 이건 주의 명령이 아니다 그랬어요. Да, он говорит, что это как бы не Господь, не повеление. 주의 명령이 아닌데 왜 바울이 Если это не повеление Господа, 이혼하지 말라고 얘기를 от 했고 чего же Павел говорит не разводиться с 그리고 мужем? 이혼했을지라도 다시 본 남편하고 합하라 А если 그랬잖아요. же разведется, то должна примириться с первым мужем. 이것은 주의 명령이 아니다. А потом говорит, впрочем, это не я говорю, я говорю, а не Господь. 좀 애매하잖아요. Сейчас какое-то 이상하잖아요. странно. 이게 무슨 То 뜻이냐면 есть какой смысл здесь? 공생의 당시에 Во времена 예수님 공생의 당시에 общественного служения Иисуса Христа, публичного служения при людях, 주님이 명령하신 것이 없다 그 말입니다. это означает, что не было повеления Господа. 이해되셨어요? Понятно? 이건 주님 여기 주의 명령이 아니다 그 말은 공생의 때는 예수님이 이것에 대해서 명령을 하신 것이 아니다 그 말이에요. 없다는 거예요. Не повеление Господне имеется в виду, что во время общественного служения Иисус не повелевал, не было повеления вот насчет этого, что там. 그런데 공생의 развод. 이후에는 А 이런 уже, 계시가 있었다는 얘기입니다. но уже после общественного служения Иисуса Христа вот было вот это вот откровение 그래서 насчет этого. 이혼을 하지 말아야 되고 Поэтому не разводиться, 이혼을 а 했으면 если уже развелся, 전 남편, 전 아내와 다시 가정을 이루라는 얘기예요. примириться с мужем или с первым, да, либо с женой, то есть опять воссоздать семью, то есть восстановить семью. 그런 내용입니다. Вот это содержание, 그래서 거기가 조금 어려움이 될 수가 있고 ну вот это немножко сложность представляет. 하나는 고린도전서 15장 29절은 지난번에 했으니까 А вторая мы 반대고요. уже разбирали в 15 главе 20 стихе. 고린도전서 10장 8절에 보면은 Теперь 10 глава 8 стих, 10장 8절에 10, 8. 간음하다가 하루에 2만 3천 명이 죽었다 이렇게 돼 있어요. 2만 Благодействие 3천. в один день погибло их 23 тысячи. 근데 민수기 25장 9절에 보면은요. Но читая числа 25 главу 9 стихе, 2만 4천이 죽었다고 돼 있어요. написано 24 тысячи погибло. 왜 이런 1000명의 차이가 나느냐 Почему 이제 тут 이런 разница в 문제잖아요. 1000 человек? 지금 고린도전서는 2만 3천이 죽었다고 했고 В 1 Коринфянам написано 23 тысячи погибло. 민수기 25장 9절 한번 여기 잡아두시고 Оставьте 봐보세요. закладку, давайте откроем. Числа 25 глава 9 стих. Числа 25, 9.
25장 9절에 보면은 Итак, в 9 стихе написано, умерших же от поражения было 24 тысячи. 차이가 나잖아요. 숫자죠. Так, 차이. видим по цифрам разницу. 왜 이런 차이가 나느냐? От чего такая разница? 별로 어렵지 않습니다. А тут несложно. 숫자 차이는 확인하셨어요? Так, утвердились, да, что есть разница в цифре, да? Там 23, тут 24. Да? 이유는 딱 한 가지예요. Только по одной причине. 여기 고린도전서 10장 8절을 보면은 Если вернемся к 10 главе 1 Коринфянам 8 стихе, 하루에 2만 3천이 죽었다 в 그랬죠. один 하루에. день, обратите внимание, погибло 23 그러니까 тысячи. 하루에 2만 3천 명이 죽었는데 Итак, в один день погибло 23 тысячи, 죽은 사람 전체 숫자는 얼마예요? а общее число погибших, 2만 умерших, 4천 명이다 그 말이에요. 24 тысячи. 그러니까 Общее 민수기 число. 기록은 죽은 사람의 총 수를 기록한 거고 И поэтому то, что написано число, это общее число умерших людей. 여기 общее. 고린도전서는 А 1 Коринфянам 하루에 죽은 사람 за 숫자를 один 기록한 день 거예요. написано, сколько погибло. 그래서 1,000명의 차이가 나는 Поэтому 겁니다. здесь видим разницу 100 그래서 тысяч. 두 человек. 기록이 다 옳다. Поэтому и тут записи одинаковые, правильные. 그런 정도 하시고. 예, 고린도전서 15장 28절에 Давай, 15 глава 1 Коринфянам, 28 стих, 15-28. 여기 만물을 저에게 복종하신 때에는 28절입니다. 15장 28절. 28 стих. Когда же все покорит ему? 이때가 언제냐? Это же когда это? Что за время? 천년 왕국 때를 얘기하는 Во время 겁니다. 천년 тысячелетнего 왕국 때. царства, да? Уже разбирали мы тогда. 자, 그다음에 16장 3절에 보면은 В 16 главе 3 стихе 연보를 다른 말로 어떻게 표현을 했냐면 вот эти приношения, другими словами, как выражено слово приношение? 3절에 В 3 стихе, 너희의 은혜라고 이렇게 얘기를 은혜라고 표현했습니다. 은혜. ну, по-русски написано подаяние. 그래요. 그럼 뭐 그건 상관없겠네요. 예, 이런 정도 합시다. Ну, на это все. 자, 오늘은 여기까지 하고요. 질문 있으신가요? Если есть вопросы, 뭐 특별한 변수가 없으면 если особых таких нет, 조금 부담스럽기는 한데 немножко сложно мне говорить. 이사야 성경이 너무 분량이 많아서 좀 Исаию мы не 부담스러운데 будем, наверное, переходить. Там огромный материал, вот объем большой. 한번 해봅시다. Или будем, да? Будем. 예. 그래도 한번 해봅시다. Все равно будем. 어찌됐든 뭐 이사야 성경은 Потому что Исаия это 흥미 있는 성경이고요. любопытная книга довольно. 그 성경에서 Вообще Библии 신약 в 성경에서 Новом Завете. 가장 많이 인용된 성경이 어느 건 줄 아세요? Вы знаете, какая книга больше всего цитируется, используется для цитирования? Какая книга из Нового Завета? 구약 성경을 신약 성경에서 끌어다가 인용해서 썼는데 어느 성경이 제일 많냐면은요. Либо взять Ветхий Завет, да, он цитируется часто в Новом Завете. И какая книга из Ветхого Завета? 보통 사람들이 Обычно люди 시편이라고 얘기를 говорят, что 했었죠. это псалтырь. 근데 아니에요. Но кажется, нет. 이사야 성경이에요. Это Исаия. 이사야 성경을 가장 Из 많이 Исаии 인용했어요. больше всего берутся цитаты, цитируются в Новом Завете. 그 다음에 А затем 시편이에요. уже идет псалтырь. 그러니까 많이 인용되었다 그 말은 그만큼 우리가 눈여겨볼 만한 것이 Есть 많다 그런 말이겠죠. много цитируется, это настолько, значит, эта книга заслуживает нашего внимания, 그래서 исследования. 1월 며칠. Поэтому в январе будет какой день, когда будет первое занятие библейское, это по субботам. Давайте напишем. 1월 17일입니다. 1월 17일. 17 января. Запомните. 17 января следующее занятие. 1월 17일 날 다시 시작하겠습니다. 17 января возобновляем занятия. 10일 아닙니다. 17일입니다. Не 10, а 17 января. Хорошо. 그렇게 하겠습니다. 다른 질문 없으면은 Если нет вопросов, 기도로 끝내고요. молитвы завершим. 뭐 하실 말씀 А 있으면 если 식사 есть что 후에 сказать, 하시면 во время обеда 되겠습니다. можно поговорить. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 저희들 주님의 말씀을 올바로
이해하고 살아가도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, правильно понимать Слово Твое Божие, жить по этому Слову. 어떤 그릇된 가르침도 우리 안에 들어오지 않도록 또한 А также 지켜주시옵소서. храни нас, Господь, чтобы в нашу церковь никакое ложное учение не могло войти. 또한 이 교회를 통해서 한 사람이라도 더 많은 사람들이 구원 얻도록 은혜 베풀어 Дай благодать 주시옵소서. этой церкви, чтобы хотя бы еще одна душа могла спастись через Евангелие. 주님 다시 오신다는 약속을 생각하고 늘 깨어서 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы всегда жили бодрствуя, помня о втором пришествии Господа. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа Иисуса 기도드립니다. Христа молимся. 아멘. Аминь.